Alléluia. Alléluia. Gloire à Dieu. Gloire, gloire, gloire à Dieu. Slava Bogu, slava Bogu, slava Bogu. Nous bénissons l'Éternel de la possibilité que nous avions d'être aujourd'hui dans cet endroit. Мы благословляем Господа за возможность, которую мы имеем быть на этом месте. Et toi qui es aujourd'hui debout, И ты, который сегодня встал, et toi qui nous suis, и ты, который сейчас прямо сейчас смотришь, c'est par la grâce de Dieu que nous avons cette capacité. это благодатью Божьей мы имеем эту возможность. Aujourd'hui, c'est un jour spécial. Сегодня специальный день. C'est un jour spécial pour toi et pour moi. Это специальный день для тебя и для меня. C'est un jour d'action de grâce. Это день благодарения. Dans le livre de Lamentation, le chapitre 3, le verset 22, В книге Плач Иеремии, la Bible déclare в 3 главе, стих 22, Библия написано, que les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. что милость Божья не исчезли. Ils se renouvellent chaque jour. Они каждый день обновляются. Et voilà un jour que le Seigneur a créé pour toi et pour moi. И вот день, который Бог сотворил для тебя и для меня. Et le Seigneur te fait confiance, il me fait confiance. И Бог доверяет тебе, Он доверяет мне. En te renouvelant le souffle, То, что Он восстановил еще дыхание жизни для en тебя. te donnant la possibilité de te mettre debout, То, что Он тебе дал возможность встать сегодня. en te donnant la possibilité de s'asseoir et de suivre. То, что Он дал тебе возможность просто сесть и просто смотреть. Voilà pourquoi nous voulons dire encore un grand merci à notre Seigneur en ce jour Вот почему мы еще раз хотим сказать спасибо нашему Господу сегодня. d'action de grâce. День благодарения. J'aimerais dire que l'action de grâce, Я хочу сказать, что день благодарения c'est la reconnaissance qui monte dans ton cœur, это то благодарность, которая исходит из твоего сердца. c'est la capacité de reconnaître Это способность признавать ce que Dieu a fait dans ta vie. то, что Бог совершил в твоей жизни. C'est la capacité de reconnaître Это способность признавать, comment Dieu t'a soutenu, осознавать, как Бог поддержал тебя. comment Dieu te fait sortir des situations difficiles dans lesquelles tu étais. Как Бог выводит тебя из трудных ситуаций, в которых ты находился. Je ne sais pas pour toi, Я не знаю, как для тебя, mais je peux te dire но я могу сказать тебе, que Dieu est fidèle. что Бог верный. Dieu est fidèle. Бог Et верный. voilà pourquoi nous venons, nous lui rendons une action de grâce. Вот почему мы сегодня собрались, чтобы дать Ему благодарность. Nous disons merci parce qu'il nous a aidés, il nous a soutenus. Мы говорим спасибо, потому что Он помог нам, Он поддержит нас. Vous savez, l'action de grâce, c'est une culture du royaume. Знаете, день благодарения – это есть культура царства. Dans le royaume de Dieu, В Царство Божьем les anges, les vieillards ангелы и старцы, rendent continuellement grâce à Dieu. они с постоянством просто преклоняются, благодарят Господа. C'était également une tradition pour les apôtres. Это также была такая традиция для апостолов. Ils rendent donc continuellement grâce. Они всегда благодарили Господа. Notre Seigneur Jésus-Christ nous a montré l'exemple. Наш Господь Иисус показал нам пример. Quand il a pris le pain, il a rendu grâce. Когда Он взял хлебы, возблагодарил. C'est toujours une action de grâce. Это всегда благодарность, благодарение. Dieu nous recommande dans Éphésiens И также Бог, Он в Ефесянам говорит, de rendre continuellement grâce. Он говорит, за все благодарите. Remercier le Seigneur de tout ce qu'il fait. Благодарите за все, что Он совершает. Vous savez, parfois, on peut omettre de rendre grâce à Dieu parce qu'on est habitué à des circonstances, à des situations. Tu penses que c'est comme ça que ça doit toujours être. Знаете, иногда мы можем забывать благодарить Бога, потому что мы привыкли, какие-то вещи, которые нам с нами происходят, и мы думаем, ну так, наверное, должно быть всегда. Vous savez, même le soir, quand tu t'apprêtes à dormir, rends grâce à l'Éternel pour la journée qui vient de passer. Знаешь, даже вечер, когда ты собираешься лечь спать, благодари Бога за день прожитый. Tu peux te réveiller, mais pas t'endormir. Знаешь, ты можешь встать утром, но ночью не сможешь заснуть. Tu peux t'endormir, mais ne pas te réveiller le lendemain. Ты мог заснуть вечером, ночью вернее, но и утро, к утру ты не встанешь. On peut te voir aujourd'hui, demain on peut ne pas te voir. Мы можем тебя увидеть сегодня и завтра не увидим тебя. C'est par la grâce de Dieu que nous sommes debout. Мы сегодня живы и мы встаем. Это благодаря милости Божьей, благодати Aujourd'hui, Божьей. c'est une journée spéciale pour tout un chacun d'entre nous. И сегодня это день, особый день для каждого из нас. C'est une journée quand nous venons avec notre cœur. Это день, когда мы приходим с нашими сердцами. Nous disons, Seigneur, c'est une journée d'action de grâce. Мы говорим, Господь, это день благодарения. Nous voulons reconnaître tout ce que tu as fait dans nos vies. Мы
хотим признать все, что Ты совершил в нашей Nous voulons жизни. reconnaître que tu as été avec nos enfants. Мы хотим признать, что Ты был с нашими Tu as детьми. été avec chacun d'entre nous. Ты был с каждым из Tu нас. nous as manifesté ton amour. Ты проявил нам свою любовь. Tu nous as enveloppés par ton amour. Ты окутал нас своей Tu своей nous as любви. encouragés. Ты поддерживал нас. Tu nous as levés. Ты поднял нас. Tu nous as lavés. Ты омыл Et tu нас. nous as envoyés. И Ты отправил Tu нас. nous as donné un nom. Ты нам дал имя. Voilà pourquoi mon frère, ma soeur, Вот почему, брат là мой, où tu сестра es моя, aujourd'hui, там, где ты сейчас находишься, j'aimerais que tu fermes tes yeux. я хочу, чтобы ты просто закрыл свои глаза. Que nous remercions ce Seigneur Чтобы мы могли поблагодарить этого Господа, qui dit dans sa parole, который говорит в своем слове, il nous a aimés quand on ne le connaissait pas encore. что Он возлюбил нас, когда мы еще не знали Его. Et ce Dieu, И этот Бог, c'est ton Dieu. Он твой Бог, C'est mon Dieu. Он мой Бог. Voilà pourquoi nous élevons nos voix Вот почему мы поднимем свои голоса. pour lui dire merci. И мы говорим Ему спасибо. Merci pour tout. Спасибо за все. Papa, nous voulons te dire merci. Папочка, мы хотим сказать тебе спасибо. Nous te disons merci. Мы говорим тебе спасибо. Merci parce que tu es notre créateur. Спасибо, что ты наш Создатель. Merci parce que tu es le sujet de notre joie. Ты именно объект нашей радости. Nous te disons merci, Papa, parce que tu as toujours été avec nous. Мы говорим спасибо, потому что ты всегда с нами. Même dans des moments où nous avons été infidèles, tu as été toujours fidèle. Даже в тех моментах, когда мы были неверными, ты всегда оставался Même dans des верным. moments là où nous n'étions pas dans la joie, tu es demeuré avec nous. Когда у нас не было радости, ты всегда оставался с нами. Tu ne nous as jamais rendus selon ce que nous ressentons. Ты никогда не воздавал нас, исходя из того, как мы себя чувствуем. Tu nous as rendus pour ton amour. Ты всегда воздавал нас, исходя из твоей любви. Voilà pourquoi aujourd'hui nous venons devant toi. Вот почему мы сегодня приходим пред тобой. Nous te disons merci. Мы говорим спасибо тебе. Les mots nous manqueront de décrire comment nous pouvons te exprimer nos remerciements. У нас не хватит слов, чтобы описать, как мы можем выразить тебе наши благодарности. Tu connais le cœur de tout un Ты chacun. знаешь сердце каждого. Mais comme un père, Ты как отец. tu aimes quand nous venons à tes pieds te dire merci. Ты любишь, когда мы приходим к твоим ногам, сказать спасибо. Et aujourd'hui, au travers du culte d'aujourd'hui, И сегодня, через это богослужение, nous voulons te rendre grâce. мы хотим благодарить тебя. Nous voulons te dire merci. Мы хотим сказать спасибо. Et que ça soit l'expression de ce que nous ressentons au fond de tout un chacun. Пусть это будет выражение из того, что мы на самом деле переживаем внутри себя. Et que toute notre vie soit l'expression de l'action de grâce. Пусть вся наша жизнь будет именно это выражением нашей благодарности. Que la gloire te revienne à toi seul. Таким образом, чтобы вся слава была отдана только тебе. Papa, nous te remercions pour ta présence déjà dans cet endroit. Папочка, мы благодарим тебя прежде всего за твое присутствие на этом месте. Nous te remercions pour ce culte que tu as pris le contrôle. Мы благодарим за это служение, над которым ты взял своим контроль. Nous te remercions pour l'Esprit Saint qui agit déjà dans cet endroit. Мы благодарим за Святого Духа, который уже действует на этом месте. Nous te remercions pour les instruments. Мы благодарим за инструменты. Nous te remercions pour le culte d'aujourd'hui du début jusqu'à la fin. Мы благодарим за это служение от начала до конца. Nous te remercions pour les lévites qui vont apporter le ministère. Мы благодарим за левиты, которые служат. Nous te remercions pour la parole que tu as prêchée aujourd'hui. Благодарим за слово, которое ты также приготовил для нас. Et nous te remercions pour nos cœurs qui sont prêts à Мы recevoir la благодарим за parole. наши сердца, которые готовы принять слово. Papa, dans ces moments difficiles que nous traversons toute la planète Terre, Папочка, в этих трудных временах, которые вся планета Земля проходит, là où il y a la Covid qui sévit, там, где есть ковид, который свирепствует, nous voulons remettre en tes mains мы хотим отдать тебе tes missionnaires всех миссионеров. qui se trouvent dans des pays là où il est difficile de te servir. Мы молимся пред тобой за миссионеров, которые находятся в тех странах, где они служат. Nous demandons une grâce particulière. Мы молимся об особенной благодати для них. Nous déclarons ta protection dans leur vie. Мы провозглашаем твою защиту в их жизни. Et que tous les serviteurs qui sont persécutés à travers le monde, И чтобы все служители, которые испытывают гонения по всему миру, qu'une grâce particulière les accompagne dans leur ministère. чтобы была особенная благодать, которая сопровождала их в их служении. Papa, dans ce moment de pandémie, Папочка, в это время пандемии touche les cœurs qui sont fermés. все сердца, которые закрыты еще, Et les gens sont ouverts à recevoir l'évangile. коснись их, чтобы люди были способными принимать Евангелие. Papa, nous te prions également pour notre gouvernement, Папочка, мы также молимся за наше правительство, pour toutes les personnes en autorité за всех людей, которые у власти, qui sont dans notre ville, которые в нашем городе, dans notre province, в нашей провинции, dans notre pays. в нашей стране. Nous demandons que tu puisses les bénir.
Мы молимся, мы просим, чтобы Ты благословил et их. que ton Esprit Saint puisse être avec eux Чтобы Твой Дух Святой почивал на них, quand ils prennent des décisions. когда они принимают решения. Et leur cœur soit touché Чтобы их сердца были затронуты pour recevoir l'évangile. для того, чтобы принять Евангелие. Et nous te prions également, Papa, И мы также молимся Тебе, Папочка, pour les serviteurs que tu as élevés dans ce pays, за всех служителей, которых Ты поднял в этой стране, que tu as élevés dans cette province, которые Ты поднял в этой провинции. particulièrement dans la ville de Montréal, В особенности в городе Монреале. nous te les présentons. Мы, Господь Боже, поднимем их пред Тобою. Nous demandons que tu puisses également les bénir, Мы просим, чтобы Ты также их благословил. que ta grâce se multiplie dans leur vie, Пусть благодать Твоя преумножается в их жизни, dans leur ministère. в их служении. Nous te remercions, Papa, pour tout ce que tu fais et pour tout ce que tu vas encore faire. Мы благодарим за все, что Ты уже сделал, и за все, что Ты еще будешь делать. Que l'honneur, la grâce, la bénédiction ne reviennent qu'à toi seul. Пусть слава, честь и хвала Тебе возвращаются. Parce que tu es le seul. Потому что Ты единственный. Nul n'est comparable à toi. Никто не сравнится с Nous Тобою. te présentons également nos enfants. Мы также, Боже, отдаем Тебе наших Et детей. nous te demandons, Papa, de bénir tout un chacun. И мы просим, чтобы Ты благословил, Папочка, каждого. Et que ces enfants puissent être distingués là où ils se trouvent. Чтобы эти дети, они имели особенное, что-то особенное везде, где они находятся. À l'école, В школе, dans la société. в обществе. En tant que tes serviteurs, nous les bénissons. Так же, как Твои служители, мы их благословляем. Proclamons la bénédiction de l'Éternel. И мы провозглашаем благословение Господне. Dans le nom puissant de Jésus. Во имя Иисуса Nous Христа avons ainsi prié. мы молились. Amen. Аминь. C'est le temps pour nous d'adorer le Seigneur. Это время для нас поклоняться Господу. Amen. Аминь. О, Господь, мы славим Твое святое имя. Мы будем петь Тебе с благодарным сердцем вместе с небесами. Мы будем петь Тебе с благодарным сердцем вместе со всеми христианами, которые сейчас прославляют Тебя на этой земле. За Твою верность, Бог, за Твой крест. Спасибо Тебе, Иисус. Я люблю Тебя за крест. Я не знал, что выход есть. Ты свободу дал и меня оправдал. Ты зажег во мне любовь через сцену, через кровь. Грех мой овладел и меня искупил. Твоя смерть и кровь принесли мне жизнь. Я люблю Тебя за крест. Я Тобой восхищен, Иисус. Я люблю Тебя за крест. Ты страдал за меня, Иисус. Ты был изранен, был избит, был наказан, чтобы я был спасен. Когда Ты был ранен и страдал, Твоею милостью я исцелен. Я исцелен. Скажи, я исцелен. Я исцелен. Ты пошел на крест, любя, взял болезни на себя. И любой из нас дорог для Тебя. Был распят, чтоб мир спасти, нам свободу принести. На кресте за нас Ты молил, прости. На кресте Отца Ты молил, прости. Я люблю Тебя за крест. Я Тобой восхищен, Иисус. Я люблю Тебя за крест. Ты страдал за меня, Иисус. Ты был изранен, был избит, был наказан, чтобы я был спасен. Когда Ты был ранен и страдал Твоею милостью. Я люблю Тебя за крест. Я Тобой восхищен, Иисус. Я люблю Тебя за крест.
воздай славу Божью. Сегодня день благодарения, когда мы приносим свои благодарные сердца Господу. L'église Боже, de Dieu спасибо. remercie le Seigneur. C'est le jour de l'action de grâce quand nous venons pour remercier le Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо большое нашему прославлению. Merci pour le groupe de louanges. Вы можете присаживаться. Prenez place s'il vous plaît. Дорогие братья и сестры, мы хотим разделить с вами нашу радость и быть благодарными Господу в этот день. Chers frères et sœurs, on veut vraiment partager avec vous notre joie en ce jour. У нас есть доброе свидетельство о том, как Бог благословляет, о том, как Бог исцеляет и о том, как Бог поддерживает нас в трудные моменты нашей жизни. On a un grand témoignage comment Dieu reste fidèle quand on traverse un moment difficile, comment il nous guérit quand nous sommes malades. В августе этого месяца у нас произошла неприятная ситуация, которая затронула каждого члена нашей семьи. Pendant le mois d'août de cette année, on a eu une situation qui a vraiment touché chaque membre de notre famille. Ну, кого-то физически, а кого-то эмоционально. Ça a touché certaines personnes, c'est vraiment physiquement ça a touché, mais d'autres personnes, c'est vraiment émotionnellement que ça avait touché. Да, хочу сразу сказать, никакого отношения к коронавирусу это не имеет. C'est Тем не pas менее. vous dire que c'est pas lié au Covid. Hein. Однажды я приехала после работы, и мы всей семьей ужинали, и после этого мы начали разговаривать просто с Милашкой вдвоем. Une fois, je suis revenu du travail et le soir, on parlait avec ma fille Milana. И я заметила, что половина ее лица полностью не работает. Et j'ai remarqué qu'une moitié de son visage ne réagissait pas. То есть она со мной говорит, но одна часть лица остается парализованной. Et elle parlait avec moi, mais une moitié du visage était paralysée. То есть глаз не закрывается, рот не функционирует, и как бы вот полностью одна часть лица общается со мной, а вторая часть остается 100% без движения. Donc, une partie du visage, même l'œil ne pouvait pas se fermer, et la moitié de la bouche ne pouvait pas parler. Donc, c'est comme si c'est une moitié qui vraiment parlait avec moi. Мы поняли, что нам это не показалось, мы проверили это все вместе, попытались вызвать в ней разные эмоции, ничего ей при этом не говоря, но между собой переглядываясь, понимали, что что-то происходит ненормальное. Et on a essayé, toute la famille, d'essayer un peu de les chercher par ses émotions, d'essayer de la faire rire, de la faire sourire, quelque chose, mais rien n'est changé. Et entre nous, on se regardait, on s'est dit, il y a quelque chose d'anormal qui se produit. Мы попросили ее принять душ, пока мы могли между собой поговорить и решить, что нам делать, и чтобы узнать, может быть, что-то было приклеено, ну не знаю, это дети, может быть, она чем-то задела. И отправили ее в душ, она вышла, но мы увидели, что ничего не изменилось. On l'a demandé d'aller dans la douche, laver son visage, peut-être qu'elle avait fait quelque chose, peut-être qu'elle avait mis la colle ou quelque chose. On s'est dit, ce temps-là, on aura le temps de se parler entre nous pour voir un peu ce qu'on pourra faire. Мы позвонили в службу 811 и попросили консультацию, потому что мы не знали, что делать в данной ситуации, насколько это опасно и насколько нам нужно дальше предпринимать какие действия. On a appelé au service d'urgence pour avoir une information, une consultation, pour savoir est-ce que c'est grave et qu'est-ce qu'on doit faire. Женщина сказала, я настоятельно рекомендую вам прямо сейчас ехать в госпиталь. Et cette femme nous a dit, aussitôt qu'on parle là, dès que vous déposez, dès que vous raccrochez, allez urgemment à l'hôpital. Мы отправились в госпиталь, нас, конечно, сразу приняли, то есть Nous sommes partis à l'hôpital. Quand ils ont vu ça, aussitôt ils nous ont reçus. они постарались максимально быстро оказать нам первую помощь, потому что для них это был случай один из как бы высоких категорий, потому что они тоже не знали, что с ней происходит. Et pour eux aussi, c'était très, très dangereux parce que voilà pourquoi, dès que nous sommes arrivés, ils nous ont reçus, ils ont essayé de nous apporter la première aide. Parce que même pour eux, c'était une situation hors du commun. И когда мы уже увидели врача, через несколько часов врач полностью ее осмотрел, он проверил все необходимые реакции, ответы, движения, координацию. Et quand en fait de compte, le médecin nous a reçus, il a lui-même donc fait des tests, il a tout vérifié et effectivement, Врач сказал, что у нее паралич Белла. le médecin a dit qu'elle a la paralysie de Bell. Oui. А он сказал, что в принципе это не опасно, но вам необходимо принимать определенные медикаменты. И она говорит, мы надеемся, что все восстановится. Il a dit, en principe, c'est pas dangereux, mais vous devrez prendre certaines médications jusqu'à ce que tous puissent et j'espère que tout va vraiment tout revenir à l'ordre. Да, то есть она говорит, мы прописываем вам гормоны и специальные капли, которые будут успокаивать глаз, потому что он не закрывается, и вас в ближайшее время примет специалист ОРЛ, это, по-моему, ухо, горло, нос, который будет уже глубоко изучать ваш вопрос, что мы можем сделать для вас в данном случае. Et il nous a donc prescrit des médicaments qu'on devait acheter, des gouttes qu'il fallait mettre dans l'œil pour que l'œil puisse commencer à fonctionner. Et il nous a donné d'autres prescriptions pour aller voir
d'autres médecins, des spécialistes. Мы вернулись домой, и Nous sommes retournés à la maison. через несколько часов нам перезвонили из госпиталя и попросили нас срочным образом вернуться, что специалист нас уже ждет. Et après dès que nous sommes arrivés à la maison, après quelques temps, on nous a rappelé de l'hôpital, on dit revenez urgemment parce que le spécialité est là et est prêt à vous recevoir. Мы увидели специалиста, это был, насколько мне известно, человек, который заведует отделением уха-горло-нос. Она увидела нас, снова провели дополнительные тесты и анализы, и сказали, да, мы даем конфирмацион, что это паралич лица, который называется паралич Белла. Et le spécialiste nous a reçus, il a encore fait des tests à son niveau et il a confirmé oui, effectivement, c'est la paralysie de Bell. Мы позвонили пастырю, рассказали, что с нами происходит, попросили помолиться и поддержать нас в молитве, и помолились всей семьей в ожидании и вере, что Господь нас исцелит милашку. Et aussitôt, on a appelé le pasteur pour qu'il puisse nous soutenir dans la prière. Et nous également, on a prié ensemble en attendant que le miracle de Dieu puisse s'accomplir. Врачи сказали, вы вернетесь через 3 недели, и мы посмотрим прогресс. Если он есть, то слава Богу. Если нет, мы будем проводить дополнительные тесты и анализы, чтобы знать, что мы можем сделать для вас еще. Et les médecins, ils ont dit, écoutez, revenez nous voir dans 3 semaines pour voir un peu l'état et l'évolution de la situation. Et si ça évolue, donc on va voir d'autres choses à faire. Mais si ça finit, donc c'est une bonne chose. То есть я не знаю, как вы, но я никогда в жизни не слышала и не знала, что такое бывает. То есть и врачи были очень удивлены, потому что они говорят, что это достаточно редкое явление, поэтому мы очень надеемся, что все будет хорошо. Et je ne sais pas comment vous, mais pour notre famille, pour moi personnellement, c'était la première fois. Je n'étais pas au courant qu'il y avait une maladie pareille. Même les médecins disaient que c'est quelque chose de vraiment de très rare que ça arrive. Donc tout le monde était comme épaté. Все, что мы могли делать со своей стороны, это доверять Господу, молиться, принимать медикаменты и делать все необходимое, что мы должны со своей стороны, потому что есть наша часть, а есть та часть, которую мы не видим, но Бог делает в духовном мире. Tout ce que nous, on pouvait faire, c'était quoi? C'est prendre la médication et également prier. Il y a la partie que nous, on doit faire, mais il y a la partie de Dieu. Donc, nous, on faisait ce que nous, on devait faire. Вы знаете, Бог чудным образом в течение 3 недель восстановил полностью все функции ее мышечного нерва лицевого. Vous savez, Dieu a accompli un miracle. Dans l'espace de 3 semaines, le nerf qui répondait de cette situation était rétabli, tout fonctionnait correctement. Когда через 3 недели мы приехали проверяться в госпиталь, нам сказали, что лучше результата, чем у вас, мы представить себе и не могли. Et quand nous sommes revenus après 3 semaines, quand les médecins ils ont constaté les résultats, ils ont dit, écoutez, mieux que vous, on ne pouvait pas attendre. Они вначале мне не сказали, но они говорят, мы очень рады, что нерв ее лица не умер, но он был просто парализован, и он проснулся. Ils nous ont dit, nous sommes très contents que le nerf qui répondait de cette partie du visage n'était pas mort, mais il était seulement paralysé. Donc voilà, ce nerf, c'est dans le fond, est revenu à la vie normalement. Потому что они говорят, когда это происходит, мы никогда не можем давать прогнозы родителям и людям, с кем это случается, что происходит в данном случае. Потому что он говорит, иногда нерв умирает, а иногда он засыпает. И мы никогда не можем дать никаких гарантий. Мы даем медикаменты и ждем, как организм и как ваш нерв отреагирует. Parce que les médecins nous ont dit, parce que dans des situations pareilles telles que la vôtre, on ne peut jamais dire aux parents ce qui se passe dans le fond. Ou bien le nerf est mort, ou bien le nerf est seulement comme endormi. On ne peut pas dire. Donc on attend les résultats pour avoir une idée qu'est-ce qui s'était vraiment passé. Но это чудо, потому что Бог 100% ее исцелил, не осталось никаких последствий, и мы благодарны Господу за это. Et c'est vraiment un miracle pour nous parce qu'après cela, il n'y a pas de conséquences. Tout fonctionne bien, son visage, il sourit, tout est bien. Поэтому продолжаем верить, молиться и прославлять Господа и доверять Ему. Voilà pourquoi nous continuons à être contents, d'être joyeux, notre famille, et nous remercions le Seigneur pour ce miracle. Есть маленький момент, который я хотела добавить. Господь настолько покрыл ее своей благодатью, что мы на протяжении всего этого времени мы спокойно ходили в церковь, продолжали заниматься всеми своими делами, и ни один человек не заметил, что с ней что-то не так. Et Dieu nous a couvert d'une grâce particulière, vraiment surtout elle, parce que pendant tout ce temps, on venait à l'église régulièrement comme il faut, on était avec vous, on parlait, et personne ne remarquait même ce qui se passait avec elle. Я просто верю, что это благодать Божья, что когда мы проходим трудные моменты, Бог покрывает нас своей любовью как покрывалом, чтобы мы еще больше не переживали. И таким образом, для нас, честно, как для семьи, это было чудо. Je pense que quand on traverse des moments pareils, Dieu nous couvre par sa grâce, afin qu'on puisse toujours avoir confiance en lui, qu'on puisse savoir qu'il est avec nous. Vraiment, pour notre famille, personnellement, c'était un miracle. Спасибо вам за ваше внимание. Merci beaucoup.
А сейчас я хочу пригласить детское служение. Они приготовили для вас и для Господа свой номер благодарения. Здравствуйте, дорогая церковь. Bonjour, chère Église. Мы будем прославлять Господа тоже в духе радости, On va aussi louer le Seigneur dans la joie. насколько мы сможем, Bien sûr, comme on le peut. насколько Бог нам дал, и благодарить за спасение. Аминь. Et également, on remercie pour le salut. Наш Бог – Бог радости. Notre Dieu, c'est un Dieu de joie. Бог Исаака, знаете, C'est le смех. Dieu d'Isaac. Бог любит танцы, песни, пляски. Dieu aime la danse, la musique, qu'on soit joyeux. Да, и песня говорит о том, что в любое время дня и ночи я могу прославить Господа, и мне не нужно даже настроение, просто за спасение. Cette chanson dit que chaque jour, n'importe quelle circonstance, je peux louer le Seigneur, le matin, le soir, la nuit, pas, indépendamment de ma situation, de ma condition. Amen. Утром, где бы ни был, поднимаю руки к небу, прославляю я Господа Царя. Мне не нужно вдохновение, чтобы просто за спасение прославлять Тебя, прославлять Тебя. Просто я хочу сказать спасибо Тебе, спасибо Тебе. Ла-ла-ла-ла-ла, буду петь и танцевать благодаря Тебе, благодаря Тебе, благодаря Тебе, благодаря Тебе. Ла-ла-ла, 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 прославляю, ла-ла-ла, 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 прославляю, ла-ла-ла, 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 прославляю, ла-ла-ла, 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 прославляю. Днем и ночью, где бы ни был, поднимаю руки к небу, прославляю я Господа Царя. Мне не нужно вдохновение, чтобы просто за спасение прославлять Тебя, прославлять Тебя. Просто я хочу сказать спасибо Тебе, спасибо Тебе. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, буду петь и танцевать благодаря Тебе, благодаря Тебе, благодаря Тебе, благодаря Тебе. Ла-ла-ла, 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 прославляю, ла-ла-ла, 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 прославляю, ла-ла-ла, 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 прославляю, ла-ла-ла, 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 прославляю, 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 прославляю. Садитесь, пожалуйста.
Asseyez-vous s'il vous plaît. Merci beaucoup. Hallelujah. Isus Gospod. Jésus est Seigneur. Amen. Amen. Hallelujah. Праздник каждый из нас. Bonne fête. Поверни к своим соседям, скажи ему с праздником. Tu peux féliciter son voisin qui est à gauche, à droite. Dis-lui bonne fête. Ты можешь сказать ему, он хорошо выглядит, ничего плохого нету. Tu peux lui dire, il est vraiment bien habillé, c'est très bien. Amen. Amen. Сегодня праздник Акцион de grâce. Сегодня день благодарения. И действительно, Бог сегодня имеет что-то для нас. Et réellement, effectivement, Dieu a quelque chose qu'il a préparé pour nous И aujourd'hui. я благодарю Господа Et je remercie le Seigneur за такую прекрасную возможность pour cette possibilité поделиться Словом с вами. que j'ai aujourd'hui de partager la parole avec vous. Аминь. Amen. И я благодарю пастора Et je remercie le pasteur за тоже такую возможность, чтобы можно поделиться Словом. qui m'a donné la possibilité de partager la parole avec vous. И я хочу побудить тебя сегодня быть очень внимательным. Et je vais te demander d'être attentif А то, что я буду делиться сегодня. par rapport à ce que je vais partager aujourd'hui. Я буду говорить о тебе, Je vais parler de toi, я буду говорить о мне, je vais aussi parler de я moi-même, буду говорить о нас. je vais parler de nous. И как раз это все, это повод, чтобы tout cela c'est la possibilité de rendre grâce à Dieu. Все это повод, который имеем благодарить Господа. Et juste moi je devais parler en français et je parle en russe. Donc Сегодня я буду говорить на французском и буду говорить на русском. voilà pourquoi nous bénissons l'Éternel. Voilà. Вот почему мы благодарим Господа. Amen. Amen. Et le thème de ma prédication aujourd'hui, А тем моей проповеди сегодня sois prêt à te relever. будь готов встать. Sois prêt à te relever. Будь готов встать. Dis à quelqu'un, sois prêt à te relever. Скажи кому-то, будь готов встать. Toi qui es à la maison, dis, sois prêt à te relever. Ты, который дома, также скажи, будь готов встать. Sois prêt à te relever. Будь готов встать. Dis, Charlemagne, sois prêt à te relever. Скажи, Шарлеман, будь готов встать. Ruslan, sois prêt à te relever. Руслан, sois prêt à te relever. Mais tu dis ton Будь nom là. готов встать. Tu dis ton nom, tu dis Martin, sois prêt à te relever. Скажи свое имя, скажи, будь готов встать. Приск, будь готов встать. Amen. Amen. Et vous savez, dans la vie, nous passons différentes situations, Вы знаете, в жизни мы проходим различные времена. que ce soit depuis l'enfance Может быть, начиная с нашего детства jusqu'à l'âge que nous avons aujourd'hui. до того возраста, который мы имеем сегодня. Et parfois, nous passons des situations pour lesquelles nous avons le contrôle, parfois des situations que nous n'avions pas le contrôle. Иногда мы проходим ситуации, над которыми мы имеем контроль, но иногда есть ситуации, над которыми вообще у нас нет никакого контроля. Parfois, ce sont des situations personnelles. Иногда это более личные ситуации. Parfois, ce sont des situations du côté professionnel. Иногда это с точки зрения профессиональной. Parfois, c'est du côté de la famille. Иногда это с точки зрения семьи. Aujourd'hui, nous avons eu un témoignage. Сегодня мы услышали Nous avons свидетельство. vu quel a été l'état de l'enfant et comment le Seigneur a rétabli cet enfant. Мы увидели, какое было состояние ребенка и как Бог восстановил этого ребенка. Voilà pourquoi il est important de toujours rendre grâce à Dieu. Вот почему нужно всегда благодарить Господа. Tu ne sais jamais qu'est-ce qui peut arriver et quand ça peut arriver. Ты никогда не узнаешь, что может произойти. Quand tu entends le témoignage, tu penses que ça n'arrive qu'aux autres. Когда ты слышишь свидетельство, тебе кажется, что только с другими это случается. Mais malheureusement, ça peut arriver à tout le monde. Но, к великому сожалению, это случается со всеми. Amen. Amen. Dis Amen. Скажи Amen. Voilà pourquoi la Bible dit il faut rendre continuellement grâce à Dieu. Вот почему Библия говорит, всегда благодарите. Amen. Amen. Et aujourd'hui, je vais parler des situations qui font que parfois, toi et moi, nous tombons. Сегодня я буду говорить о тех ситуациях, из-за которых иногда мы падаем. Je ne parle pas que tu n'as pas $5 pour prendre le métro ou bien $5 pour acheter le pain. Я не говорю о том, что тебе не хватает $5, чтобы купить хлеба там, или купить билет на метро. Je parle des situations pour lesquelles tu es littéralement par terre. Я говорю о тех ситуациях, которые ты словно просто на земле. Ça peut être la maladie, Это может быть болезнь, ça peut être une perte du travail, может быть, ты потерял работу, ça peut être une perte d'un membre de la famille, это может быть, ты потерял член семьи, ça peut être des difficultés que toi-même tu ne comprends pas, это может быть такие трудности даже, которые ты сам вообще не поймешь, откуда это все. ça peut être des choses qui apparaissent que tu n'arrives plus à dormir, Есть, может быть, какие-то вещи, что ты даже теряешь сон. ça peut être le plan financier, Может быть, финансовой сферы. ça peut
fait, on t'a accusé à tort Может быть, тебя просто ложно обвинили. et tu ne sais pas comment continuer la vie. И ты не знаешь, как жить дальше. Tu te poses la question, pourquoi c'est moi? И ты задаешь себе вопрос, Pourquoi c'est почему pas со l'autre? мной? Почему не с другим? Почему все Pourquoi со ça мной? m'arrive? Почему это со мной случается? Et le diable vient, И дьявол подходит, il te dit, voilà, и он говорит тебе, вот, voilà comment ça doit se passer dans ta vie. вот именно таким образом в твоей жизни должно быть. J'aimerais te dire, Я хочу сказать тебе, n'écoute pas cette voix. не слушай этот голос. Dieu, ton Rédempteur, s'élèvera le dernier. Господь, Искупитель твой, поднимется в последний день. Peu importe la situation dans laquelle tu te trouves, Независимо от степени ситуации, в которой ты находишься, peu importe la profondeur du trou dans lequel tu es tombé, независимо от глубины ямы, в которой ты упал, peu importe la noirceur des ténèbres, независимо от степени темноты, peu importe ce que les médecins ont dit, независимо от того, что сказали врачи, peu importe ce que ton employé a dit, независимо от того, что сказал твой работодатель, j'aimerais te dire я хочу сказать que тебе, Dieu est vivant. что Бог жив. Dieu est vivant. Бог жив. Dieu a mis dans chacun d'entre nous Бог вложил в каждом из нас une capacité такую способность, qu'on appelle которую называют rebondir. как упругость, вставать всегда. Rebondir. Восстанавливаться. Quand tu es tombé, Когда ты упал, quand tu ne peux rien faire, когда ты не можешь ничего делать, quand tu ne comprends rien, когда ты ничего не tu понимаешь, fais confiance à Dieu ты доверяешься Богу, et tu sens c'est comme s'il y a un vent qui vient pour te faire relever, ты чувствуешь это ветер, который приходит и поднимает pour te снова donner тебя, la force de continuer. чтобы дать тебе силу продолжать. C'est la capacité que Dieu a mis dans ton esprit et Эту dans mon esprit. способность Бог положил в твоем духе и в моем духе. C'est le potentiel que Dieu a mis en toi. Это потенциал, который Бог вложил в тебе. Souvent dans des moments de tempête, Очень часто во время бури, dans des moments de difficulté, во время трудностей, ce potentiel dort en toi. этот потенциал, иногда он просто лежит бездельно в Ce тебе. potentiel dort en moi. Он спит во мне. Mais quand tu te retrouves devant la situation, Но когда ты встаешь перед ситуацией, tu ne comprends pas, ты не понимаешь, tu as un certain courage, каким-то образом, какое-то дерзновение tu te приходит, dis je me mets debout, и ты говоришь, я встану, je ne me rends pas. я не сдаюсь. C'est ce potentiel dont je vais parler aujourd'hui. Я буду говорить как раз об этом потенциале. Que сегодня. Dieu a mis en toi, То, что Бог вложил в que тебя, Dieu a mis en moi. что Бог вложил во мне. Le diable est toujours intéressé Дьявол всегда заинтересован, à ce que nous n'utilisons pas ce potentiel. чтобы мы не использовали этот потенциал, Que nous prenons la panique, чтобы мы начали паниковать, qu'il y ait la peur, чтобы был страх, qu'on dise bon ben écoute c'est arrivé, bon je laisse comme ça. и чтобы мы сказали, ну что же, ну уже случилось, что я могу делать, ну ничего, так пусть так будет. J'aimerais te dire, Я хочу сказать тебе, Dieu t'a pas créé, Бог не сотворил тебя, Dieu m'a pas créé Бог не сотворил меня, pour que nous soyons par terre. чтобы мы были на земле, мы Dieu лежали. a mis ce potentiel Бог вложил этот потенциал, pour que quand toi et moi, quand nous tombions, чтобы когда ты и я, когда мы падаем, quand nous sommes dans des situations difficiles, когда мы находимся в затруднительных ситуациях, nous pouvons nous mettre чтобы мы debout. могли встать. C'est ça la fidélité de Dieu. Вот это есть верность Et Бога. pendant que tu es dans cette situation difficile, И как раз пока ты находишься в этой сложной ситуации, pendant que toi tu pleures, пока ты плачешь, pendant que je pleure, пока я плачу, Dieu fait quelque chose. Бог что-то делает. Dieu arrange les choses. Бог подготавливает все. Dieu te donne la paix Бог дает тебе мир. et Dieu te donne la foi. И Бог дает тебе веру. Et au bon moment, И в нужный момент les choses changent. вещи меняются. Au bon moment, В нужное время les écailles tombent de tes yeux. чешуя падает с твоих глаз. Au bon moment, В нужное время ton employeur t'appelle. твой работодатель звонит тебе. Au bon moment, В правильное время la banque t'appelle. банк звонит тебе. Il te dit viens, И он говорит тебе, viens приходи, prendre le prêt. иди, бери заим, который ты хочешь C'est correct, on peut te donner l'hypothèque. Все правильно, мы можем тебе дать Hypothèque. заем. Zayon. Amen. Amen. Ouvrons Ипотеку, notre заем. Bible dans le livre de Michée. Давайте откроем свои Библии в книгу пророка Михея, C'est Michée en français. Le chapitre 7, 7 глава, le verset 8. стих 8. Je vais lire en français, après on va avoir la traduction en russe. Я буду читать на французском, потом будет перевод на русском. Vraiment, je vais t'encourager à être très attentif.
Вообще я ободряю, вдохновляю тебя быть внимательным. Parce que en ce jour spécial d'action de grâce, Потому что в этот прекрасный день благодарения, si le Seigneur te permet, toi et moi, d'entendre cette parole, если Бог позволяет тебе и мне услышать это слово, c'est parce qu'il veut t'élever. потому что Он хочет поднять Il тебя. veut m'élever. Потому что Он хочет поднять Il меня. veut t'amener à un autre niveau. Он хочет поднять нас на другой уровень. C'est pas un hasard. Это не случайность. Dieu a toujours un objectif quand il fait quelque У chose. Бога всегда есть цель, когда Он что-то делает. Dis Amen. Скажи Амен. Si tu es d'accord avec moi, dis Amen. Если ты согласен со мной, скажи Амен. Alors, je vais lire Michel, le chapitre 7, le verset 8. Я буду читать Михея, 7 главу, стих 8. Ne te réjouis pas en mon sujet, ô mon ennemi, car si je suis tombé, je me relèverai. En russe. Не радуйся не радуйся моим падением, неприятельница моя, хотя я упал, но встану. Amen. Аминь. Nous voyons que Michel, bien qu'il est tombé, Мы видим, что Михея, хотя он il dit, упал, si je suis tombé, он говорит, если я упал, ne te réjouis pas. не радуйся. Qu'est-ce que ce passage veut nous dire? Что этот стих хочет нам сказать? Ce passage veut dire Этот стих говорит, que toi et moi, nous pouvons tomber. этот стих говорит как раз говорит о том, что и ты, и я, мы можем упасть. Et Michel disait, si je suis tombé, ne te réjouis pas. И Михей говорил, если я упал, не радуйся. Si aujourd'hui ça ne marche pas, ne te réjouis pas. Если сегодня не получается у меня, не радуйся. Il ne dit pas à ton voisin, hein? Он не говорит твоему ближнему. Il ne dit pas à ton mari, bien à ta Он femme. не говорит твоей жене или твоему мужу. Il est en train de dire à la situation, Он говорит ситуации. il dit à l'ennemi, Он говорит врагу, ne te réjouis pas. не радуйся. Regardez ce que révèle Michel ici. Смотрите, что открывает Михей здесь. Car si je suis tombé, je me relèverai. Он говорит, хотя даже если я упал, я встану, я поднимусь. La compétence, le potentiel que Dieu m'a donné en ces moments difficiles va me permettre de me relever. То способность, которую Бог дал мне в этих затруднительных ситуациях, поможет мне подняться. Vous savez, quand tu es dans ces situations que tu es tombé, Знаете, когда ты в таких ситуациях, когда ты упал, le monde autour de toi, знаете, мир, люди вокруг тебя, les situations autour de toi обстоятельства вокруг тебя, te disent la même chose. C'est fini, tu es tombé. все, как хором, говорят тебе одно и то же. Все, Tu хана тебе, ты ne, упал. tu ne peux rien faire. Ты не можешь ничего делать. Tu as perdu l'argent. Ты потерял все. On t'a escroqué. Тебя обманули. Le mari est parti. Муж ушел от тебя. La femme est partie. Жена ушла от Tu as тебя. perdu la voiture. Ты потерял свою машину. Tu as perdu tes enfants. Ты потерял своих детей. Tu as tout perdu. Ты все потерял. Le diable te dit, tu ne peux rien faire, И toi. дьявол говорит тебе конец. Ты не можешь ничего делать. Il va te dire, mais je t'avais dit, Он tu говорит ne peux тебе, я же тебе pas. говорил, ты не сможешь. Mais je vais te dire, j'ai une bonne nouvelle pour Я toi. хочу сказать, у меня есть добрая новость для тебя. Dieu a mis en toi et en moi la capacité de rebondir. Бог вложил в тебе и во мне способность подниматься. Quand tout ne va pas bien, Когда все не так хорошо идет, c'est en ce moment qu'il faut courir à Dieu. именно в это время нужно бежать к Богу. C'est en ce moment qu'il faut pleurer à Dieu. Именно в это время нужно плакать перед C'est en Богом. ce moment qu'il faut lui faire confiance. Именно в это время нужно все свое доверие именно в нем Tu положить. sais, mon frère, ma soeur, Знаешь, брат мой, сестра моя, quand tu as de quoi manger, когда у тебя есть что кушать, il est difficile pour toi de faire confiance à Dieu qui va te donner le pain. тебе очень трудно доверяться Богу, чтобы Он дал тебе хлеб. Parce que tu as la carte de crédit, Потому что у тебя есть кредитная parce карточка, que tu as un peu d'argent dans ton compte у chèque, тебя есть немножко денег на твоем счету, parce que dans 2 semaines, on va t'envoyer l'argent. потому что через 2 недели ты получишь свою зарплату. Mais quand tu n'as absolument rien, Но когда вообще у тебя ноль, ничего, c'est-à-dire que tu n'as même pas zéro, tu es en dessous des zéros, on dit moins. у тебя даже ноль нет, у тебя вообще даже нуля нет, у тебя вообще минус. Tu ne sais même pas c'est quoi le pain. Ты даже не знаешь, что такое хлеб. C'est là où tu fais confiance à Dieu. Именно тогда ты начинаешь доверяться C'est Богу. là où la fidélité de Dieu se révèle. Именно тогда ты видишь, как верность Бога, она проявляется. Amen. Аминь. Les ténèbres, quand ils t'enveloppent, Знаете, когда темнота окутывает тебя, elles te montrent que tu ne vois absolument rien. они показывают тебе, что ты видишь, ты вообще не видишь выхода, ничего Il n'y a выхода pas нету. une sortie. Нету выхода. C'est la fin du monde. Это конец мира. Tout est fini. Все закончено. Je voulais tellement travailler dans cet endroit. Знаете, я так хотел и получить работу здесь. Je voulais tellement cet emploi. Я так хотел получить эту должность. Je voulais tellement cette augmentation. Я так хотел
хотел, чтобы меня так подняли. Je voulais tellement cette maison. Я так хотел этот дом. Je voulais tellement cet enfant. Я так хотел этого Je ребенка. voulais tellement ce mariage. Я так хотел эту Je семью. voulais tellement ce ministère. Я так хотел это служение. Il te dit, tu ne vois absolument rien. Тебе конец, триндик, ничего не получишь. Laisse-moi te dire, Я тебе говорю. Job dit, Иов говорит. dans Job 19, 25, Иов 19:25. que mon Rédempteur Он говорит, искупитель мой, se lèvera le dernier. искупитель мой жив, и он в последний день восставит. Ce qui revient à dire que То, что означает, dans toutes les situations, toi et moi, qu'on peut traverser, во всех ситуациях, которые ты и я, мы можем проходить, même que Dieu parfois n'est pas l'auteur de ces situations, хотя Бог иногда он не является автором этих ситуаций, parfois Dieu le permet. иногда Бог может позволить. Peu importe comment sont venues ces situations, Но независимо, как эти ситуации, откуда они появились, кто j'aimerais vous dire источник, que Dieu a le dernier mot. я хочу вам сказать, у Бога последнее Et слово. quand Dieu parle, И когда Бог говорит, tout change. все меняется. La ténèbre s'enfuit, Тьма уходит, la lumière vient. свет проявляется. Amen. Амен. Dis Amen. Скажи амен. Dis à ton voisin, sois prêt à te relever. Скажи своему ближнему, будь готов Dis-lui, вставать. sois prêt à te relever. Скажи, будь готов вставать. Vous savez, la vie est composée de la succession des difficultés, des échecs et des succès. Знаете, жизнь, она состоит из череды сложностей, из череды трудностей, из череды иногда разочарования, но также из череды успехов. Je n'ai pas vu quelqu'un qui, dans sa vie, n'a eu que des échecs ou bien des succès. Я не видел такого человека, в чьей жизни только одни проблемы, только одни трудности, или же только одни успехи. Mais bien sûr que si on nous avait demandé, j'aurais dit, moi, je veux juste avoir des succès, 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 succès. Ну, конечно, если бы вы нам давали выбор, я бы выбрал, конечно, успех, успех, успех и успех. Toi aussi, tu aurais dit la même chose. Ты ведь тоже сказал то же самое, что и я. Mais malheureusement, Но, к великому сожалению, la vie ne fonctionne pas pareil. жизнь не так Il y a des défis. идет. Il y a des défis. Есть трудности, есть вызовы Et il y a des succès. и есть успехи. J'aimerais lire avec toi Я хочу прочесть с тобой dans le psaume 92, в Псалме 91, le verset 13. Псалом 91, стих 13. Le juste croîtra comme le palmier. Праведник цветет, как пальма. Il s'élèvera Он поднимется, comme le cèdre du Liban. возвышается подобно кедру на Ливане. La Bible dit que le juste s'élèvera comme le palmier. Знаете, на французском языке написано здесь, что праведник, он будет расти, как пальма. Je ne sais pas si tu as déjà pensé à cela. Я не знаю, если об этом уже задумывался. J'aimerais que nous réfléchissions un peu ensemble. Я хочу, чтобы немножко подумали вместе. Le juste, c'est toi et moi. Праведник – это ты и я. Dis Amen. Скажи амен. Il s'élèvera comme le palmier. Он поднимется, как пальма. Combien d'entre nous ont déjà vu le palmier? Сколько из нас уже видели пальму? Quoi, vous n'avez jamais vu le palmier? Ok. Окей. Si vous avez remarqué, le palmier est différent du pommier. Если вы заметили, что пальма отличается от яблони. Le palmier est différent du manguier. Пальма отличается от манго. La Bible dit Bible que le говорит. juste croîtra comme le palmier. Библия говорит, что праведник будет возрастать, он будет расти, как пальма. Vous savez, dans la Bible, quand Dieu dit quelque chose, il y a une signification. Знаете, в Библии, когда Бог что-то говорит, есть всегда значение. Il pourrait dire, Он мог говорить, le juste croîtra comme le sapin. он говорит, что праведник будет расти, как ель. Pourquoi le palmier? Почему пальма? Est-ce que tu t'es déjà posé cette question? Задавал ли ты себе такой этот вопрос? Non. Нет. Je vais vous donner une révélation. Я вам дам откровение. Ce qui m'a été révélé. То, что мне открыто. Le problème est que А проблема в том, dans le monde végétal, в растительном мире le palmier est comme le roi des arbres. пальма это как царь растений или Dans деревьев. le monde animal, Знаете,
в мире животных le lion est le roi. лев, именно он там царь. Alors ici, Dieu nous dit Знаете, здесь Бог говорит, que le juste, что праведник, ça veut dire que toi, значит ты, toi Martin, Мартин, toi David, ты Давид, toi Юля, ты Юля, tu croîtras comme le palmier. ты будешь расти как пальма. Donc, le juste croîtra. Ça veut dire qu'il va se développer. Значит, праведник будет расти. Он, на русском он цветет. Значит, на французском более точный перевод, значит, он будет возрастать, он будет развиваться. Nous avons grandi en Afrique, on sait c'est quoi le palmier. Знаете, мы росли в Африке, мы знаем, что такое пальма. Il y a beaucoup de choses qu'on peut faire avec le palmier. Здесь есть много, что можно делать с пальмой. Mais il y a quelque chose d'encore beaucoup plus intéressant que Dieu veut nous montrer ici. Но есть тут такое более важное, более интересное, что Бог хочет нам здесь показать. Premièrement, Во-первых, quand le palmier s'élève, когда пальма растет, tu vas remarquer qu'à un certain moment, il sera au-dessus des autres arbres. ты заметишь, что спустя некоторое времени он будет выше всех деревьев. Oui, il y a différentes sortes de palmiers. Конечно, есть разные сорты пальм. Je vais parler du palmier qui croît comme dit la Bible. Dit. Я говорю именно о той пальме, которая растет, как говорит Библия. Plus que le palmier s'élève, Чем больше пальма возрастает, plus il attrape le vent. чем выше пальма возрастает, чем он встречает более сильные ветры. Plus il élève, plus il rattrape les tempêtes. Чем выше он, чем именно приходят эти стихийные бедствия. Les arbres qui sont en bas, деревья, которые ниже, quand il y a un vent en haut, когда есть сильный ветер, ne sentent pas. они его не чувствуют. Mais le palmier sent ce vent-là. Но пальма чувствует этот ветер. C'est pas pour rien que parfois tu as des situations qui font que toi tu ne comprends pas pourquoi ça m'arrive. Не случайно у тебя иногда такие ситуации, которые возникают в твоей жизни, ты думаешь, почему именно это со мной? Parce que la Bible dit que tu es comme le palmier. Ответ прост, потому что Библия говорит, что ты как пальма. Deuxième caractéristique du palmier. Вторая характеристика пальмы. Le palmier ne se casse jamais. Пальма никогда не ломается. Un manguier peut se casser. Манго может поломаться. Le pommier peut se casser. Яблоня может поломаться. Le palmier ne se casse jamais. Пальма нет. Dieu a mis dans le palmier Бог вложил в пальме certains genres de palmiers. В некоторых сортах пальм Il peut même se courber jusqu'à ce que le sommet touche la terre et rester comme ça pendant 4 heures. пальма может так наклониться, что прямо займет горизонтальным уровнем даже в течение 4 часов. Si tu le vois comme ça, tu vas dire, mais c'est fini cet arbre-là. Если ты увидишь так, ты скажешь, все, с него уже все покончено. Mon frère, ma soeur, Брат мой, сестра c'est le моя, palmier. это пальма. La dernière fois, il y avait un ouragan à Houston. Последний раз был ураган в Юстоне. Il y a un pasteur qui donnait un témoignage. Один пастор давал свидетельство. Il dit qu'il est rentré dans le parc. Он был в парке, зашел в парк. Toutes les arbres étaient par terre. Он увидел, что все деревья Déracinés, cassés. Выскорчены из земли, они были отломлены. Le seul genre d'arbre qui n'était pas cassé, brisé, c'était le palmier. Один сорт деревьев, которые не были отломлены, это были просто пальмы, которые стояли. Pourquoi? Почему? Le palmier a cette capacité, Потому что у пальмы есть эта способность. quand il y a eu l'ouragan, Когда был ураган, quand il y a eu des vents forts, когда были сильные ветры, il s'est courbé. и он лег. Et Пальма, les она autres se легла. sont cassés. И другие деревья, они поломались, Lui, il s'est courbé. но пальма, она наклонилась настолько на Après землю, l'ouragan, и после урагана il est revenu à sa place. она восстановилась. То есть есть эта Il a способность, continué à croître. есть упругость, и она Amen. опять начала расти. C'est cette capacité que Dieu a mis en toi, il a mis en moi. Именно эта способность, качество Бог вложил в тебе, Бог вложил во мне. Tu ne te casses pas. Ты не поломаешься. Tu peux tomber. Ты можешь упасть. Tu peux te courber. Ты можешь наклониться. Les situations peuvent dire qu'il n'y a rien. Ситуация могут говорить тебе все, тебе ноль. Laisse-moi te dire. Дай мне себе сказать. Mon rédempteur se lèvera le dernier.
iskupite ni padnimitsa paseni Et dia. toi, tu vas te lever. Iti padnimisa. Et moi, je vais me Et lever. ya padnimusa. Et toute la gloire If slava sera rendue à Dieu. with gospel. Et le diable, I diavolo qui ferait te montrer que ça ne va pas fonctionner, katoli katili pakata tibesh to utibia ujini chivoni il vidi. sera dans la honte. On with pazore. Voilà pourquoi si tu vois quelqu'un danser, Votre pachimenti kada tivish kututa tansuye. si tu vois quelqu'un rendre action de grâce, Tivish kututa on plus blaga dance. laisse-le danser. Pouson tansuye. Yula peut danser aujourd'hui. Yula muni tansuva Comment tivonia. ça peut danser aujourd'hui? Quand c'est pas bon, ah pousse tansuye. Ladna. Quand c'est peut danser, il peut danser. Pendant 3 semaines, ils ont vécu des situations de tempête dans la maison que nous n'avons même pas remarqué. Techeni triok ni dieli anita koi prakadiri usibia doma so muda chini zamiti. Nous avons tous des enfants. Unasusie ki yes diet. Nous savons comment c'est difficile. Mupani wao kaka ta trudna. Quand tu vois ton enfant dans cette situation, Kada tivish vori bionka. et parfois tu ne peux rien faire, Iti biespo moshtini moshi à tak part la pamoch. prière, Klomi malitve. tu ne peux rien Tini faire. moje shinchivo dilat. Et quand Dieu relève l'enfant, Ikeda bok padnimet sno vari bionka. comment ne pas danser? Kak ni tansivat nu. Dis-moi, comment ne pas danser? Kak ni tansivat nu da. Comment ne pas donner l'action de grâce? Kak chini vas blaga tanit gospel. Comment ne pas le faire? Kak itani dila. Eh, alléluia. alléluia. Tu es le palmier. Ti palma. Dis toi-même que je suis le palmier. Skajisa musibe ti palma. Ya palma. Amen. Amen. Je ne dis pas d'aller à la maison, tu dis à ton mari, attention, moi je suis le palmier. C'est pas ce que je dis. Ya palma. Usisha. Amen. Amen. Et vous savez, dans les situations qui nous arrivent, Zete situação que tu me praiscodiat. bien que Dieu dit que nous allons croître comme le palmier, Katia Bog vais tu me budim rasti vas rasat kak palma. bien que Dieu a mis le potentiel à nous, Katia Bog palagil vnas et tout potentiel. qui nous permet de nous rebondir, Katori pazolet nam snova padima. qui nous permet de dire ça suffit, Katori pazolet nam gavarit khvatit. qui doit dire que ça doit changer, Katori pazolet nam gavarit khvatit selo je qui doit meniasa. dire que Dieu, si tu ne fais pas, je ne bouge pas, Katori gavariat Bog yesitini tunis dilesh yanis vinus. qui crie à l'intérieur de toi, ça suffit. Katori vnutri arut khvatit. Parmi tout ça là, Srediv sevo etava. il y a différentes situations qui arrivent pour différents cas. Знаете, есть разные ситуации, которые приходят в разные ситуации. Je vais prendre 2 exemples. Я возьму 2 примера. Premier exemple, Самый первый, des situations qui nous arrivent, ситуации, которые с нами происходят, nous n'avons rien fait. мы вообще ничего плохого не сделали. Yulia et Kosa n'avaient rien fait. Юля и Костя, они же ничего такого не сделали. La situation est venue. Ситуация, просто пришла Toi ситуация. et moi, on n'a rien fait. Мы с тобой ничего плохого не сделали. Tu vis ta vie Ты живешь своей et жизнью, un jour, и одно утро, la situation arrive. и ситуация приходит. Que ce soit l'enfant, Может быть, ребенка la свой, maladie, болезнь, la famille, семья, la perte, ты потерял, le travail, работа, un accident. аварии. Bon, ça t'arrive. Баф! Tu te dis, случается qu'est-ce с qu'il тобой. faut faire? Ты говоришь, а что мне делать? Laisse-moi te dire que tu es le palmier. Я хочу сказать тебе, ты пальма. Je ne sais pas si tu as lu l'histoire de Joseph. Я не знаю, читал ли ты историю Иосифа. Je ne vais pas lire, mais c'est dans Genèse 31 jusqu'à quelques versets, chapitres, vous allez lire de Joseph. Я не буду читать все, но это начинается книга Бытие, 31 главе. Joseph, c'était l'enfant que son père a eu quand il était un peu en âge. Иосиф это тот ребенок, который отец его Яков, это его ребенок, когда он еще был маленький. Son père l'aimait tellement, son père l'aimait beaucoup, Его отец Иосифа настолько любил Иосифа, et par amour a confessé une robe en couleur pour Joseph. и из-за любви, из-за отцовской любви к своему сыну, он сделал ему разноцветную одежду. Et cette robe le distinguait avec ses frères. И эта одежда отличала его от остальных братьев. Donc ça veut dire que le traitement que Joseph avait par rapport à ses frères était différent. Значит, то отношение, которое Иосиф, которое папа оказывал, то именно то расположение отличалось от того, как папа вел себя с другими детьми. Et les frères n'aimaient pas ça. И братья это не любили. Et il y avait la jalousie. И, конечно, была зависть. En plus de cela, И вдобавок к этому, Dieu lui donnait des rêves. Бог давал Иосифу сны. Et comme il n'avait pas la sagesse,
И так как у него не хватало мудрости, il partageait avec ses frères. он приходил к своим братьям и им свидетельствовал. Vous savez, c'est facile à dire pourquoi il partageait. Знаете, очень легко сказать, почему он не молчал, Nous почему avons он tous говорил. grandi dans des familles. Знаете, мы все росли в семьях. Quand tu as des choses comme ça, tu partages avec ta mère ou bien avec tes frères. Когда у тебя такие вещи, ты все равно делишься с братьями, с твоим, там, с мамой, там, с братьями, Il y a rien de mauvais. с родителями. Ничего плохого Et нет. un jour, И однажды, pendant que ses frères étaient dans le champ, пока его братья, они были там, пасли овец, papa va l'envoyer папа отправил его, et les frères le voient venir. и братья увидели его идущего. J'aimerais juste que vous reteniez que Joseph était aimé par son père. Я хотел, чтобы вы запомнили сейчас, что отец любил Иосифа. Il n'a rien fait de mauvais. И Иосиф плохого лично не Il vient сделал. voir ses frères. Он приходит к своим братьям. Et les frères vont dire, voilà une opportunité de l'attraper cette fois-ci. А братья говорят, вот возможность, давайте поймаем его. Ils vont mettre la main sur Joseph. Они схватили Иосифа. Il y a un qui va se lever et dire, mais on ne va pas le tuer quand même. Но один из них поднимается и говорит, ну давайте его, ну не убьем его. Mais c'est mon frère. Все же наш брат. Он va le- Давайте лучше бросим его в яму. Ils vont prendre l'habit qu'il avait. Они взяли одежду, которую у него была. Ils ont mis le sang. Они обмазали кровью. Et ils ont montré à son père qu'un animal l'avait dévoré. И они отправили отцу, чтобы с такими словами, что животные разорвали его, убили его. Écoutez-moi. Слушайте меня. Comme par hasard, Как бы случайно il y avait la caravane qui passait là. был караван, который проходил. Comme par hasard dans ta vie, Как бы случайно в твоей жизни parfois il y a la caravane qui passe. иногда караван проходит мимо. Voilà un qui va dire, mais pourquoi on va prendre le sang sur lui? On va le vendre, on va faire de l'argent. Ну вот один из братьев говорит, ну зачем нам взять просто кровь нашего брата, убить его? Давайте просто продадим его и заодно Ils vont деньги vendre получим. Joseph Они продают Иосифа, qui va arriver en Égypte. который приезжает в Египет. Et remarquez, И заметьте, quand vous lisez l'histoire de Joseph, когда вы читаете историю Иосифа, nulle part нигде il n'a murmuré contre Dieu. он не роптал Nul. против Бога. Нигде. Et pourtant, toutes les situations qu'il a traversées, Хотя все ситуации, через которые он il проходил, n'avait rien fait. он плохого лично не делал. La femme de Potiphar, il n'avait rien fait. Жена Патифара, он-то ничего не сделал плохого. Quand il était en prison, il n'a rien fait de mauvais. Tu peux pas в тюрьму, он-то плохого не сделал. Donc, Joseph avait toutes les raisons pour Знаете, dire que pourquoi ça à moi, qu'est-ce que j'ai fait Dieu? Знаете, у кого, но у Иосифа было все 100% права говорит, почему мне, что я плохого сделал тебе, Господи. Mais il a fait une chose Но он сделал одну вещь, importante. важную. Il continuait à faire ce qui était bon. Он продолжал делать то, что правильно. On l'a vendu, Продали его, il était le meilleur esclave. он был самым лучшим рабом. Arrivé à la maison de Potiphar, Пришел в дом Патифара, il a été élevé. его он там жил какое-то время. Il n'a pas touché la femme de Potiphar. Он не прикоснулся к жене Патифара. Il est parti en prison. Его посадили в тюрьму. En prison, il était le meilleur prisonnier. В тюрьме он там был самым лучшим заключенным. Et un jour, И однажды, comme par hasard, как бы случайно, Dieu donne un rêve à Pharaon. Бог дает сон фараону. Écoute-moi, comme par hasard, Слушай, послушай, как бы случайно, Dieu donne un rêve à ton boss. Бог дает сон твоему On crée le начальнику. poste pour toi. У нас есть должность для тебя. Comme par hasard, Как бы случайно, Joseph arrive. Иосиф приходит. Et ça, c'est le plan de Dieu. Но это все Божий план. Pendant que Joseph était chez Potiphar, Все, в то время, когда Иосиф был у Патифара, pendant qu'il fouillait, когда он бежал, pendant qu'il était dans la prison, когда он был в тюрьме, Dieu faisait quelque chose Бог что-то там dans son готовил secret. в своей тайне. Tu sais, la nuit, quand on dort, vers 4 heures du matin, tu te réveilles, tu vois, il fait noir. Знаете, ночью, когда мы спим, около 4 часов утра, ты смотришь, там темно. Parfois même, quand tu regardes ta montre, il est 0 heure, on te dit c'est une autre journée. Mais quand tu regardes, tout est noir. Знаете, иногда тебе говорят, когда уже, когда ровно полночь, ты смотришь полночь, и начинается новый день. Но ты смотришь, ты не чувствуешь, что это новый день Mais avec le temps, Но со временем le jour va apparaître. день начинает, он проявляется. Dis Amen. Скажи Амен. Peu importe les ténèbres dans lesquelles tu te trouves, moi je me trouve, Независимо от
tiemeni vitwaye juzi yakatuskaza tibe Laisse-moi te dire que c'est le nouveau jour. yakatuskaza eta uje novo tena Et voilà ce Joseph qui n'a rien fait. e voto eto ti Yosef katuri plakova ni chumani zila Pharaon va l'appeler. Pharaon zavio tivo Il va dire que voici le rêve. votre son Personne ne pouvait interpréter. Nikton smogu yevo istalkavat Joseph interprète. a Yosef istalkovet Maintenant, la question qu'on se pose, vapros katuchimisiweza doyoma comment on va organiser tout ça là pour protéger, pour avoir la nourriture? kakje sio eta organizavat sio patom paluchit pisho J'aimerais vous dire que quand un pharaon prend cette décision, il y a beaucoup de gens qui sont autour, qui veulent que ce soit eux qui seront en chef pour faire ça. Zecie, когда фараон принимает решение искать кого назначить, знаете, все, которые вокруг находятся, каждый желает быть этим человеком, которого назначат. Pendant que les gens qui autour de Pharaon disaient que moi je peux faire, moi je peux, moi j'ai étudié MBA, moi j'ai tel diplôme, moi j'ai fait telle université. В то время, когда каждый из слуг фараона, каждый приходит, я учился на эту профессию, у меня есть опыт больше, чем у всех, я вообще имею доктора, я имею... Пока все это происходит, et Pharaon va dire, vous tous, personne. Пока все это происходит, Иосиф далеко, и фараон смотрит и говорит, из вас всех я не вижу никого. Qui on a pris? Кого же, в конце концов, назначили? Joseph. Иосифа. Venez ici. Он говорит, Иосиф, иди сюда. Revêtez-le des habits en lin. Он говорит, дайте ему новую одежду, льняную одежду. 2 heures de Царскую cela, одежду. il était en prison. Знаете, он был в тюрьме как заключенный, Ses collègues étaient des prisonniers. его товарищи были заключенными. Et voilà ici qu'on l'enlève. И мы смотрим, что здесь его поднимают. Il est élevé. Его поднимают. On lui donne les habits de la distinction, Ему дают одежду отличия, les habits de la faveur, одежды благоволения, les habits de la puissance, одежды силы, les habits du pouvoir. одежды власти. Il devient en même temps la deuxième personnalité en Égypte. И он автоматически становится вторым человеком в Египте после Maintenant, фараона. revenons un peu en arrière. Теперь давайте вернемся немножко назад. Papa de Joseph avait fait une robe en couleur pour Joseph pour le distinguer. Мы говорили с вами о том, что отец Иосифа сделал ему разноцветную одежду, чтобы отличать его. Ici, le pharaon lui donne aussi un habit pour le distinguer. Здесь мы также видим, что фараон дает ему новую царскую одежду, чтобы отличить его. Et par le passé, Joseph avait un rêve, il voyait les songes. И раньше у Иосифа был сон, он видел во сне, Et les amis, les frères se moquaient de lui. и братья смеялись над ним. Et voilà Joseph intronisé dans ses rêves, dans ses songes. Il a maintenant eu le poste que Dieu avait préparé pour lui. Знаете, теперь его сны, все это, теперь они материализуются. Иосиф теперь занимает то Аллилуйя. положение, которое он должен был быть занимать. Amen. Аминь. Parfois, quand Иногда, tu passes des moments difficiles, comme a Когда ты passé Joseph, проходишь трудные ситуации, как Иосиф, Dieu prépare quelque chose pour toi. Il Бог prépare pour готовит moi. что-то для тебя. Parfois, tu ne vois pas. Иногда ты это не видишь. Les frères l'ont attrapé. Братья поймали On его, l'a jeté. бросили, On l'a vendu. продали. Arrivé chez Potiphar, Пришел к Патифару. il disait, oh ben voilà, Он maintenant, говорит, вот. je suis ici l'intendant, tout va bien. Он говорит, возможно, Иосиф, когда он оказался у Патифара, он говорил, я теперь здесь управ дома, и, наверное, мое положение, я хорошо тут Et состоюсь. regarde ce qui est intéressant. Но смотрите, что интересно. Quand Joseph était chez Potiphar, Когда Иосиф был у Патифара, il s'occupait de sa maison. он занимался именно La домом. Bible dit que Potiphar n'avait plus le contrôle de ce qui se passait dans sa maison parce que c'est Joseph qui gérait tout. Библия говорит нам, что Патифар ничего не знал. Он все отдал Иосифу. Он только знал за хлеб и все. Et quand Pharaon a élevé Joseph, И когда фараон также поднял, возвысил Иосифа, c'était le même poste, это был
toje sa exabila taje sama toje mais à l'échelle nationale. no eta uje buila nina uravni miestam kakimta rayonom uravni eta na uravni uje pravitelstvo. Voici les amis, les frères, les gens qui sont proches de nous, comment parfois ils peuvent nous faire du mal, du tort. Знаете, мы видим здесь, как люди, как иногда друзья в кавычках, люди, которые вокруг нас, они могут нам сделать злое. J'aimerais te dire, sois prêt à te relever. Но я хочу сказать тебе, независимо от этого, будь готов Si tu es встать. dans cette salle, sois prêt à te relever. Если ты в этом зале, будь готов Si встать. tu m'entends en ligne, sois prêt à te Если relever. ты сейчас онлайн смотришь, или потом будешь смотреть, будь готов встать. Sois prêt à te relever. Будь готов встать. Les situations qui nous arrivent parfois, ce sont les plus proches qui nous font du mal, qui nous trahissent. Иногда ситуация, которая с нами, мы оказываемся в таких ситуациях, когда это не люди, которые далеко, нет, это самые близкие люди. Именно они во всем этом виноваты. Si c'est un voisin, je peux dire, ok, je ne le connais pas, c'est un voisin. Mais ton frère, ta soeur, ta mère, ton père, ton mari, ta femme, quelqu'un qui est proche de toi. Если это были бы соседи, я бы сказал, ну это соседи, мне какая мне разница, я же у него не кушаю, какая разница. Но если это твой друг, твой брат, твоя сестра, твоя мама, твой папа, кто близок к тебе, Ça fait plus mal. это намного больнее. Tu peux dire que moi, je passe des moments, des situations que j'ai pas été trahi. Ты можешь говорить, я прохожу такие ситуации, никто меня не предал. Peut-être que j'ai pris de mauvaises décisions dans ma vie. Возможно, я принял неверные решения. J'ai fait comme le monde. Я поступил, как мир поступает. Je vais te parler de l'exemple de l'enfant prodige. Я хочу сказать тебе тогда, я возьму тогда пример блудного сына. L'enfant prodigue, Блудный сын, il était bien éduqué. он был хорошо воспитан. Son père avait l'argent. У его отца были деньги. Un jour, Отец был состоятельный. И однажды il voulait faire la fête. он хотел взять праздник. Il voulait être à la mode. Он хотел также быть, знаешь, как и все. Il voulait aller dans les discothèques. Он хотел пойти на дискотеку. Et souvent, vous avez remarqué, les enfants aiment toujours, moi, je veux être indépendant. Moi, je ne veux plus vivre avec vous. Parce qu'il veut faire la fête. Знаете, обычно дети, что они хотят? Я хочу жить отдельно, я не хочу жить с вами, я хочу праздновать, мне с вами уже скучно и неинтересно. Et papa va décider de lui donner sa part. И папа говорит, хорошо, раз ты требуешь, я даю тебе то, что ты хочешь. Il a pris tout ce qu'il pouvait prendre. Он взял все, что он мог взять. Il est parti. И он ушел. La Bible dit, il a tout dilapé. Библия говорит, он все растратил. C'est-à-dire qu'il n'a pas perdu, on n'a pas volé, mais lui-même. Он все растратил. Это означает не то, что у него украли, нет. Он сам растратил все. Il a dilapé lui-même. Он растратил. Il a fait la fête. Он праздновал. Il était sur Facebook, Он был на Фейсбуке, Instagram, Instagram, Telegram, Telegram, TikTok, TikTok, Gram, Gram, Contact. Контакт, Partout. Везде. Et il a tout dilapé. Он все время туда пропотратил. Il a tellement Он настолько все растратил, qu'il n'avait plus quelque chose à manger. что у него не было что покушать. Et il s'est retrouvé manger avec les porcs, les cochons. И со временем он оказался там, где свиньи. Et un jour, И он со свиньями кушал. И en se однажды, partageant la nourriture avec les porcs, когда они со свиньями там делились пищей, cette capacité s'est réveillée en lui. в нем поднялась эта способность. La Bible dit qu'il est rentré en lui. Библия говорит, что он пришел в себя. Il dit, moi je mange maintenant, mes collègues c'est maintenant les cochons. Он говорит, я теперь с ними кушаю. Неужели теперь мои соседи это свиньи? Il a dit non, Он сказал, нет. je vais me remettre en moi. Он говорит, я поднимусь. J'ai mal agi. Я плохо поступил. Peut-être c'est ton cas aujourd'hui. Может быть, это твой случай Tu сегодня. as mal agi. Ты плохо поступил. Tu avais pris la mauvaise décision. Ты принял неправильное Tu te решение. trouves dans des situations difficiles. Теперь ты оказываешься в трудных Tu te ситуациях. poses la question, comment je vais revenir? И ты спрашиваешь себя, как же я поднимусь, как я вернусь? Laisse-moi te dire, Позволь мне тебе ce сказать. potentiel qui est en toi, Этот потенциал, который в тебе, tu vas te permettre de te mettre debout, который позволит тебе встать, de prendre la bonne décision принять верное et de решение, revenir vers Dieu. и ты вернешься к Et Богу. regardez cet enfant qui a tout dilapé. Смотрите, этот ребенок, который все растратил, Il revient vers son père. он возвращается к своему отцу. Papa l'a vu de loin. Отец увидел его идущего Pendant издалека. que lui faisait la fête, В то время, когда он праздновал, imaginez que papa chaque jour sortait pour regarder, est-ce que mon fils va revenir? Est-ce qu'il va revenir? только представьте себе, в то время, когда
on tam prazna valtam gudiel na vsesto papa vikadil vile matvina ulit smatil ni idiotli moisine ni idiotli. Et pourtant, papa pouvait envoyer ses serviteurs aller chercher l'enfant. Katia papa mogui atpravit slugi pajalu sa mai slugi iditie ishit me vori bionka. Non, On taknisil. c'est le fils qui devait prendre la décision de revenir. Etabul sin kato dojumil primat richene vernutsa katsu. Dieu peut envoyer les anges pour te ramener. Bokanis na moj I angela vat pravit subi vernutsi bian. Non, c'est à toi de prendre la décision de revenir à Dieu. No eta tibiev kanse kanso kato dojumil primat richene stat I vernutsa. Et quand il a pris cette décision, E kada on vzale to richene, pinale to quand richene. papa l'a vu, Kada papa u vitilivo. il a dit c'est mon fils. Papa skaza, "Oh, eta mosin." Oh, alléluia. Alléluia. Quelle joie dans la maison. Kaya radas. Quelle joie quand Dieu nous voit quand nous revenons à lui. Kaya radas kada bog vidis to bukini mu vazvasha. Quelle joie quand Dieu nous voit que nous avons maintenant retrouvé le sourire. Когда Бог видит, что мы снова приобрели радость. Quand on se met debout. Когда мы поднимаемся. Et quand l'enfant est venu, И когда ребенок вернулся. qu'est-ce que papa a dit? Что папа сказал? Enlevez-lui ses habits sales. Снимите эту грязную одежду. Je pense qu'on a oublié de dire que lavez-le. Знаете, Prends une bonne douche. мы забыли, сказали, чтобы купайте его, дайте ему, пусть он примет душ. Et donnez-lui les meilleurs И habits. дайте ему самую лучшую одежду. Et quand l'enfant venait, И когда сын qu'est-ce возвращался, qu'il s'est dit? что он говорил? Moi, je peux rester comme les esclaves. Он говорит, ну, позволь мне быть хоть один из твоих слуг. Papa dit non, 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 Папа non. сказал, нет, Tu es mon ты fils. мой сын. Tu es mon Ты fils. мой сын. C'est pas l'argent que tu as dilipé qui va t'enlever ce statut. Это не деньги, которые ты все растратил, не имение, не богатство, ты растратил, отменит твоего сыновства. Tu es l'enfant de Dieu. Ты Божий сын. Jésus a versé son sang pour toi et pour moi. Иисус пролил свою кровь ради тебя и ради Peu меня. importe la profondeur du trou dans lequel tu es tombé, moi je suis tombé, Независимо от глубины ямы, в которой ты оказываешься Dieu сейчас, t'attend. Бог ждет тебя. Dieu m'attend. Бог ждет Et тебя. Dieu est content quand nous revenons à lui. И Бог радуется, когда мы к Нему возвращаемся. Quand ça va mal, ne fuis pas Dieu, mais reviens à Dieu. Когда плохо, это не время бежать от Бога, это время бежать к Богу. Quand tu ne vois rien, c'est pas le temps de murmurer, c'est le temps de faire confiance à Dieu. Когда ничего не видишь хорошего происходящего вокруг тебя, это не время роптать, это не время, это наоборот время доверяться Богу. C'est ton problème, toi et Dieu. Это твоя проблема между тобою и Богом. C'est pas le problème des gens qui sont à côté. Это не проблема людей, которые вокруг тебя, не соседи, не близких. J'ai une bonne nouvelle pour toi. У меня есть добрая новость для тебя. Les gens parlent toujours. Люди всегда говорят. S'ils ont parlé contre Jésus, tu penses que contre toi et moi, ils vont pas parler? Знаете, если они смогли найти в чем улучшить, как бы в кавычках, Иисуса, поверь, и против тебя найдут что? Ils vont parler. Они будут говорить. Quand ça va bien, ils vont parler. Когда хорошо, они говорят. Quand ça va mal, ils vont parler. Когда плохо, они говорят. Quand tu es par terre, ils vont parler. Когда ты упал, они еще Quand будут tu te говорить. réveilles, ils vont parler. Когда ты поднимешься, они будут говорить. Je vais te prendre un exemple. Я возьму себе пример. Quand une fille grandit, Знаете, я тебе вот такой пример. Когда девушка растет, on lui dit, нам говорят, tu as déjà 19 ans. тебе уже 19 Tu vas лет. te marier quand? Когда ты уже выйдешь замуж? Quand est-ce que tu vas te marier? Когда ты выйдешь замуж? Mais il faut que tu te maries. Ну, ты должен уже выйти замуж. Mais combien de temps tu vas attendre? Ну, сколько времени ты будешь ждать? Elle trouve un mari. Она находит Elle мужа. se marie. Она выходит замуж. Quand est-ce que tu vas avoir le premier enfant? Теперь, когда у тебя будет первый Mais tu as ребенок? besoin d'un Ну, enfant. тебе нужен ребенок. Mais toi, tu as besoin d'un enfant. Ну, тебе нужен Elle a un ребенок. enfant. У нее есть ребенок. On pose la question encore. Тебе спрашивают, Quand est-ce que tu auras le deuxième? ну, когда второй? Les gens parlent toujours. Люди всегда что-то говорят. Amen. Amen. Dans les deux exemples que nous avons vus, В этих двух примерах, которые я que вам ce soit рассказал, l'exemple de Joseph, и пример que Иосифа, ce soit l'exemple du fils prodigue, и пример блудного сына, ils ont un point commun. у них есть одна точка соприкосновения. Ils ont pris la décision. Они приняли решение. Joseph a pris la décision de continuer à être fidèle à ce qu'il devait faire. Иосиф принял решение оставаться верным того, что он делал. Tout ce qu'il a traversé, Все, через что он прошел, il n'est jamais fautif. он нигде не был виновным в этом. Tout ce que toi tu traverses, Все, что ты проходишь, tu n'es jamais fautif. ты не виноват. Tout ce que l'enfant prodigue a fait, Все, что блудный сын сделал, il est lui-même l'auteur de ses malheurs. он сам является
автором или источником своих бед. Mais quand il a pris la décision Но когда он принял решение de revenir, вернуться, le Père l'attendait. Отец ждал его. C'est la même chose. Dieu t'attend, Dieu Это m'attend. то же самое для тебя, для меня. Бог Tu ждет dois тебя, Бог prendre la ждет меня. décision. Ты должен принять решение. Voilà pourquoi je dis, sois prêt à te relever. Вот почему я сказал, будь готовым встать. Si tu es tombé, Если ты упал, si la situation est arrivée, если ситуация пришла, ça veut dire que tu peux sortir de là. это означает, что ты можешь выйти оттуда. Oui, peut-être là tu vois rien, Да, возможно, сейчас ты пока ничего не видишь. mais je vais te dire que tu peux sortir de là. Но я хочу тебе сказать, ты сможешь выйти оттуда. Je vais te donner un dernier exemple. Я тебе дам последний пример. Tu te rappelles l'histoire de Samson? Ты помнишь историю Самсона? Samson, on lui a coupé les cheveux. Самсона побрили. David a fait son bon travail. Далила сделал ювелирную работу свою. On a réussi à attraper Samson. Поймали Самсона. Et pendant on l'avait rasé, И пока побрили его, et la Bible dit и Библия говорит, que les cheveux de Samson commençaient à pousser. Библия говорит, что между тем волосы Самсона начали возрастать, отрастать. Et la force de Dieu est revenue en lui. И сила Божья вернулась к нему. Et il va dire à l'enfant, amène-moi là où il y a les poutres, là où il y a tout ce monde, tous ces princes, je veux mourir avec eux. И когда хотели его вывести, он сказал этому юноше, который был с ним, он говорит, отведи меня там, где стоят эти колонны, которые держат все это здание. Il dit, Seigneur, И Самсон помолился, сказал, cette Господь, fois-ci, этот раз permets-moi позволь мне de détruire tout le monde et je vais mourir avec eux. умереть и уничтожить всех Toi, филистимлян. tu ne vas pas mourir. Ты не умрешь. Moi, je ne vais pas mourir. Я не умру. Eux, ils vont mourir. Они умрут. Et Аминь. quand vous lisez la И Bible, когда вы читаете Библию, c'est tous les princes qui s'étaient rassemblés. там были собраны все начальства. Souvent, c'est rare, c'est souvent un prince, mais c'est tout le monde qui était rassemblé. Обычно это редко, когда именно все собраны, но как раз это было случай, когда именно все начальство было, все все принцы были собраны. Et c'est comme ça que Samson est parti. И вот таким образом Самсон решил aujourd'hui, уйти. Сегодня ты, Moi, aujourd'hui, я сегодня. malgré tout ce que nous traversons, Знаете, несмотря на то, что мы проходим, nous bénissons le Seigneur. мы благословляем Господа. Voilà pourquoi la Bible déclare, Вот почему Библия говорит, rends grâce à Dieu continuellement. всегда благодарите Бога. Avant de dormir, rends grâce à Dieu pour la journée et pour la nuit. Или на французском языке с постоянством благодарите Бога. Прежде чем спать, прежде чем вставать, благодари Бога. Tu peux dormir en bonne santé, Ты можешь лечь спать здоровым se réveiller avec la maladie. и встать утром больным. Tu peux dormir, tout va bien là. Ты можешь лечь спать, все хорошо. Demain, il y a quelque chose qui ne va pas bien. Завтра что-то не так. с Tu тобой. peux même à la maison en train de manger. Ты даже можешь дома, ты просто сидишь и кушаешь. Tu as mal mangé quelque chose, Ты плохо что-то проглотнул, ça va t'amener la santé ou bien это la может vie. тебе отвести прямо до больницы. Rends continuellement grâce à Dieu. Всегда благодари Господа. Alléluia. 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 Mettons-nous debout. Давайте встанем. Alléluia. Papa. Alléluia. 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 Et j'aimerais que tu regardes ton cœur. Я хочу, чтобы ты просто анализировал свое сердце. J'aimerais que tu regardes ta situation actuelle. Чтобы ты посмотрел свою нынешнюю ситуацию. Dis-moi, Скажи мне, est-ce que tu n'es pas un palmier? ты не пальма ли ты? Est-ce que tu ne crois pas à ce que la parole de Dieu déclare? Неужели ты не веришь в то, что говорит Слово Божие? Nous avons lu avec toi, Мы читали с вами. la Bible déclare Библия говорит, que le juste croîtra comme un palmier. что праведник будет возрастать, J'ai как пальма. partagé avec toi les caractéristiques du palmier. Я с тобой поделился именно характеристикой пальмы. J'aimerais que tu fermes tes yeux, Я хотел бы, чтобы ты закрыл твои que глаза. tu rentres au fond de toi comme l'enfant prodigue, Чтобы ты вошел внутрь, чтобы ты пришел в себя, как блудный сын. et que tu te dises, И чтобы ты самому себе сказал, cette situation, эта ситуация, ce qu'on m'a volé, то, что украли у ce меня, que j'ai perdu, то, что я потерял, ce qui me doit, те, которые должны меня, ce que je dois avoir, то, что я должен был иметь, je vais l'avoir. я это получу. Dans le nom puissant de Во Jésus. имя Иисуса Христа. Si jamais tu es tombé, Если все-таки же si ты tu упал, es courbé, если ты согнут, j'ai une bonne nouvelle pour toi. если есть добрая весть для Tu тебя, n'es pas cassé. ты
ni Tu es sloma. juste courbé. Ti prosta na Tu clonia. vas te Ti relever. padnimisha. Tu vas te Ti relever. Tu padnimisha. vas prendre la hauteur. Ti padnim ti vas Tu vas vishisha. prendre les profondeurs. Ti vas glub. Dieu va t'élever pour sa gloire. Leso é slava. C'est pas parce que tu es bon. Это не потому, что ты хороший. C'est pas parce que tu es joli. Не потому, что ты C'est красивая. pas parce que tu es fort. Не потому, что ты сильный. C'est pas parce que tu as l'argent. Не потому, что у тебя есть деньги. Mais parce que Dieu te fait grâce. Потому что Бог оказывает тебе свою Et милость. aujourd'hui, Dieu a voulu que je puisse te transmettre ce message. И сегодня Бог захотел тебе передать это сообщение. Et que tu puisses dans ton cœur le faire passer. Чтобы ты мог это со своим сердцем просто передать то, что я сейчас говорю тебе. Et que tu ne sois pas surpris. Чтобы ты не был взят врасплох. Quand il y a l'ouragan qui te courbe. Когда ураган, он просто прямо, он склоняет тебя. Mais que tu te dis en toi-même. Но чтобы ты сам себе говорил, Je vais me relever. я поднимусь. Je vais me relever. Я поднимусь. Je vais me relever. Я поднимусь. Je ne nie pas le problème. Я не отрекаюсь Je ne от dis pas que проблемы. le problème n'existe pas. Я не отрекаюсь, что Je проблемы ne нет. dis pas que je ne pleure pas. Я не говорю, что я не плачу. Je ne dis pas que c'est pas Я difficile. не говорю, что это не трудно. Mais je vais me Но relever. я поднимусь. Je vais me relever. Я поднимусь. Je veux faire confiance à ce Dieu. Я доверяюсь этому Богу. Alléluia. Аллилуйя. Papa, je vais te dire merci. Отец, папочка, я говорю тебе Je te спасибо. présente tes enfants, papa. Я тебе поднимаю твоих детей пред Je te тобой. présente ma soeur. Я поднимаю мою сестру пред Je te тобой. présente mon frère. Моего брата. Je te présente mes enfants. Моих детей. Je me présente moi-même, papa. И я также сам прихожу к тебе. Nous te disons merci. Мы говорим тебе Parce спасибо. que tu as déclaré dans ta parole Потому что ты говоришь в твоем слове, que nous allons croître что мы будем возрастать. comme les palmiers. Мы будем цвести, как Nous sommes пальма. les justes Мы qui праведники, vont croître. которые будут цвести, Comme les которые будут palmiers. подниматься, как пальма. Papa, nous allons pas nous laisser faire. Папочка, мы не сдадимся. Peu importe les situations, Независимо от обстоятельств, peu importe les difficultés, независимо от трудностей, peu importe les défis, независимо от вызовов, nous te faisons confiance. мы доверяемся Tu тебе. as le dernier mot. У тебя последнее Tu слово. as le dernier mot. Последнее слово за Tu тобой. as le dernier mot. Последнее слово за Je тобою. prie pour ma soeur Я молюсь за мою qui ne сестру, peut pas avoir un enfant. которая может иметь детей. Père, ouvre ses Отец, entrailles. открой его чрево. Ouvre ses entrailles. Господь, открой ее чрево. Maintenant même. Прямо сейчас. Dans le nom puissant Во de имя Jésus. Иисуса. Toi qui as mal au ventre. Ты, у Toi qui которой as des боль в problèmes животе, d'estomac. у которой проблема Maintenant с желудком, прямо сейчас Je proclame я la провозглашаю guérison divine. исцеление Et que les божественное. maux de tête qui t'embêtent maintenant, Чтобы головные боли, Qui которые ont прямо commencé сейчас, le matin, которые начались сегодня утром, qui te quittent чтобы они maintenant même. оставили тебя прямо сейчас. Le manque d'odorat То, что ты потерял нюх, te quitte maintenant чтобы même. он ушел от Que тебя, l'odorat revienne. чтобы обоняние Dans le nom вернулось. puissant de Jésus. Во имя Dans Иисуса. le nom puissant de Во Jésus. имя Иисуса. Toi qui tu as les picotements dans ta main, Ты чувствуешь, что в твоей руке как-то есть. toi qui ne comprends pas qu'est-ce qu'il Ты не arrive, чувствуешь, что происходит в твоих руках. je déclare Я провозглашаю la santé divine. божественное Je здоровье. déclare Божественное la здоровье. protection de notre Dieu. Защита. Que le sang de Jésus Пусть кровь Христа soit sur toi. будет на тебя. Père, nous te remercions. Отец, мы благодарим Nous te тебя. remercions parce que tu as été avec Мы nous. благодарим тебя, что ты с нами. Nous te remercions parce que tu es un Dieu bon. Ты добрый Бог. Tu es un Dieu fidèle. Ты верный Бог. Tu es le Dieu de l'élévation. Ты Бог. Tu es le Dieu de la distinction. Ты Бог, который поднимает нас, Tu es le укрепляет нас. Dieu de la faveur. Ты Бог Tu es благоволения. le Dieu qui donne le sourire. Который даешь радость. Tu es le Dieu qui donne un nom. Ты даешь имя. Les gens ont voulu nous donner des noms. Люди захотели нам дать Tu as dit имена. non. Tu nous Ты as сказал donné un нет. nom. Ты нам дал Nous настоящее sommes имя. maintenant tes enfants. Мы теперь дети твои. Voilà pourquoi nous te remercions. Вот почему мы Voilà благодарим тебя. pourquoi nous te rendons Вот grâce. почему мы даем Voilà тебе pourquoi en славу. cette journée Вот почему в spéciale, этот день особенный nous день élevons vers toi мы поднимаем пред тобой nos actions de grâce, наши Nos actions приношения, de grâce. наши благодарения, nos paroles, наши слова, nos reconnaissances, наши признания, nos chants, наши песни, notre cœur, наше сердце, nos finances, наши финансы, nos ministères, наши nos служения, possibilités, наши nos возможности, potentiels, наши nos потенциалы, familles, наши семьи, nos enfants, наших детей, notre Église. нашу церковь. Que la gloire Пусть слава, revienne à toi seul. вся слава будет тебе. Toi seul. Только тебе, Toi seul. только тебе, Toi seul. только Toi qui тебе. nous as aimés. Тот, ты, который нас Toi qui as возлюбил, vu nos cœurs. который увидит наши сердца, Toi qui as su nos larmes.
Tudo que tu refutiras nasce Toi qui sliosi. vois nos cœurs Tudo que tu refutiras nasce pendant senza. que les autres ne voient pas. Когда другие не видят Toi наши qui nous vois страдания. dans notre intimité. Ты, который входишь в нашу Toi qui близость. connais comment nous pleurons devant Ты, toi. который видишь, как мы плачем пред Nous voulons тобой. te remercier. Мы хотим сказать себе Nous voulons спасибо. encore t'élever, Papa. Мы хотим поднимать тебя. Oh, que ton nom soit Пусть glorifié. имя Твое прославится. Que ton nom soit Пусть glorifié. имя Твое возвеличится. Qu'est-ce que nous pouvons faire, Что мы Papa? можем сделать, Pour te Господи? dire merci. Папочка, чтобы сказать тебе Oui, спасибо. Papa, merci. Да, папочка, Tu as спасибо. renouvelé le souffle de vie aujourd'hui. Ты восстановил дыхание Tu жизни. nous as donné la capacité et la force de se tenir debout Ты aujourd'hui. нам дал эту способность стать перед тобой сегодня в La это утро. possibilité d'être ici. Быть здесь, на этом месте. La possibilité de respirer, Возможность дышать, de marcher, ходить, de parler. говорить. Comment ne pas te dire Как merci? же не сказать тебе спасибо? Comment ne pas te dire merci? Как же не сказать тебе спасибо? Alléluia. Аллилуйя. Nous te remercions. Благодарим Nous тебя. glorifions ton nom. Мы прославляем имя Je Твое. prie spécifiquement Я молюсь особенным pour des образом personnes qui ont des situations difficiles. за людей, которые проходят через Si Dieu очень m'a сложные permis aujourd'hui de ситуации. partager cette parole avec toi, Если Бог позволит, чтобы сегодня я делился этим словом с parce qu'il тобой, y a une portion d'onction, потому что есть помазание, parce qu'il y a la grâce de Dieu есть благодать qui Божья, souffle déjà de ton côté. который прямо сейчас просто движется к Oui, les тебе. situations étaient difficiles. Да, ситуация сложная. Oui, les situations n'avaient pas d'espoir. Да, в этой ситуации у тебя не было надежды. Mais Dieu te dit Но aujourd'hui. Бог говорит тебе прямо Dieu сейчас. te dit Бог aujourd'hui. говорит тебе сейчас. Dieu te dit Бог aujourd'hui. говорит тебе, Prépare-toi à la grâce. готовься, Prépare-toi à l'élévation. готовься к поднятию. Prépare-toi au Готовься, rétablissement. ты поднимешься. Prépare-toi à la Ты santé. восстановишься, подняться. Prépare-toi à avoir Ты un восстановишься, enfant. твое здоровье, Prépare-toi à avoir твою un mari. новую работу. Prépare-toi Мужа à у avoir тебя une будет. femme. У тебя будет Prépare-toi à жена. avoir la famille. Готовься, у тебя будет Prépare-toi à семья. avoir ce diplôme. Готовься, у тебя будет диплом. Prépare-toi à retrouver tes enfants. Готовься, ты опять твоих своих детей. Prépare-toi à rentrer au travail. Готовься, ты найдешь эту новую работу. Готовься, Prépare-toi. готовься. Ton temps est arrivé. Время пришло для Comme тебя. le temps de Joseph. Как время Иосифа. Quand lui, il ne s'attendait Когда pas. он не ожидал. Quand il ne s'attendait Когда pas. он не ожидал. Oh, on dit, Сказали, le pharaon a eu un rêve. у фараона есть сон. Laisse-moi te dire, Я хочу сказать тебе, ton pharaon твой va фараон, voir un rêve у него также будет que сон. tu vas interpréter. И ты обязательно Et tu истолкуешь seras сон. élevé. И ты будешь поднятый. Et tu seras Ты élevé будешь поднят. comme le palmier Как qui croit. пальма. Ты будешь Аллилуйя. подниматься. Papa, nous te remercions. Папочка, мы благодарим тебя. Prends toute la gloire, Прими всю славу, tout l'honneur, всю благодарение, toute la majesté все могущество. ne reviennent qu'à toi. Все только Tu тебе. es un Dieu incomparable. Ты, Бог, несравним. Nul n'est comparable à toi. Никто не сравнится с тобой. Nous te remercions. Мы благодарим тебя, Fais encore plus. Господи Божий. Делай Que еще toute больше. la gloire revienne в нашу seulement à жизнь, чтобы toi. вся слава только тебе была. Parce que c'est pas parce que nous sommes meilleurs que les Не autres, потому, что мы каким-то образом были лучше, mais c'est других, juste par ta но grâce. это просто по твоей благодати. Permets-nous d'être fidèles à toi. Позволь нам быть верными тебе. Permets-nous de te servir dans la fidélité. Позволь нам служить тебе в верности. Permets-nous d'être sensibles à toi, Быть чувствительными к тебе. malgré les situations qui nous ont entourés, Независимо от обстоятельств, которые окружают нас. malgré les ténèbres. Независимо от темноты. Je déclare la vie. Я провозглашаю Je жизнь. déclare la lumière. Я провозглашаю свет. Je déclare l'espoir. Я говорю надежда. Je déclare le succès. Я говорю успех. Je déclare la réussite Я говорю успех dans ma vie, в моей жизни. dans la vie de ma soeur, В жизнь моей dans сестры. la vie de mon frère, В жизнь моего брата. dans ta vie, toi qui me regardes en ligne, В твоей жизни. Ты, который сейчас toi qui онлайн me со мной. suivras plus tard. Тот, который потом будет Je смотреть déclare проповедь. cela. Я провозглашаю Je это. déclare la grâce de Dieu. Я говорю Je благодать Божия. déclare la grâce de Dieu. Благодать La Божия. grâce de Dieu te trouve là où tu te Благодать trouves. Божия пусть находит тебя. Qu'elle t'élève là Там, où tu где es ты par есть, terre. пусть поднимается тебя, Qu'elle если ты te упал. fasse du bien. Пусть благодать Божия сделает тебе Que хорошее. ta grâce te change. Пусть благодать Божия меняет тебя. Que le statut change. Пусть твой статус Que меняется. tes voisins changent. Пусть твои соседи меняются. Alléluia. Que ton Аллилуйя. salaire change. О, пусть твоя Père, зарплата nous te меняется. remercions. Господь, благодарим тебя. Nous bénissons ton Saint-Nom. Благословляем твое святое Merci, имя. Papa. Спасибо, папочка. Tu nous as permis aujourd'hui d'être le canal Ты позволил нам быть сегодня каналом. pour bénir ton peuple. Ты позволил мне сегодня быть каналом, чтобы благословить твой народ. Merci, Papa. Спасибо, Господь. Merci pour cet Спасибо, honneur. папочка. Спасибо за это Que время. la gloire te revienne. Пусть вся слава будет Tu тебе. as ainsi parlé à tes enfants. Ты таким образом говоришь своим детям. Comme déclare la parole.
Как говорит твое слово. Ta parole ne revient pas à toi comme elle a été envoyée. Твое слово не возвращается к тебе тщетным. Elle produit toujours des effets. Она всегда исполняет какие-то действия. Papa, qu'il ait les pluies de témoignages. Боже, пусть будут дожди, просто потоки свидетельств. Qu'il y ait les témoignages, papa. Пусть будут свидетельства. Et pour ta gloire. Это все ради твоей славы. Que le diable puisse être dans la défaite. Пусть дьявол будет в поражении. Qu'il soit dans la défaite avec ses Пусть ténèbres. дьявол будет в поражении с тьмою. Qu'il soit dans la défaite avec ses maladies. Пусть будет в поражении со своими болезнями. Et je proclame. И я Je провозглашаю. proclame Я le провозглашаю rétablissement. восстановление. Si tu pensais que ta vie c'est fini, Если ты думаешь, что моя жизнь je vais te dire покончена, que конец. Dieu rétablit. И я молюсь, я говорю тебе, что Ce Бог que tu as восстанавливает. perdu, Dieu va te То, remettre. что ты потерял, Бог восстанавливает. Ce que tu pensais c'est impossible, Dieu va te le То, что ты donner. думаешь, что это невозможно, Бог Je даст sens тебе. un vent de Я grâce. чувствую ветер Un vent перемен. de grâce. Ветер Un благодати. vent de grâce. Поток Un благодати. vent de grâce pour les Поток enfants. благодатный. Un vent de grâce pour Поток la благодати на réconciliation. детей, на Un vent de восстановление. grâce pour le pardon. Поток благодати для примирения. Un vent de grâce pour la santé. Поток благодати для здоровья. Alléluia. Аллилуйя. Papa, nous te remercions. Папочка, благодарим. Merci, mon Dieu, mon roi. Спасибо тебе, Sois мой élevé Бог, мой Царь. dans le nom puissant de Будь Jésus. прославлен в могущественном имени Иисуса Nous avons Христа. prié. Мы молились. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Alléluia. Аллилуйя. Et c'est le temps maintenant des offrandes Это теперь время наших пожертвований, приношений десятин et des aumônes. и наших приношений. J'aimerais juste vous demander de prendre ce que vous avez préparé. Я просто попрошу вас просто взять и поддержать то, что вы приготовили. Aujourd'hui, c'est l'action de grâce. Сегодня это день благодарения. Et nous avons dit avec vous, Мы с вами говорили, l'action de grâce, именно благодарение c'est la capacité это способность à reconnaître признавать ce que Dieu a fait dans ta vie et dans ma vie. и осознавать то, что Бог совершил в твоей и в моей жизни. Toi et moi, Ты и я, nous devons avoir cette capacité у нас должна быть эта способность de dire merci à Dieu, сказать спасибо de Господу, reconnaître ce que lui il a fait. признавать то, что именно Он совершил. Je ne sais pas pour toi, Я не знаю, что для тебя, mais pour moi, je peux te dire, но для меня могу тебе сказать, si je suis debout ici, если я здесь стою перед тобой, c'est par la grâce de Dieu. это по милости Божьей, Et je благодати Божьей. reconnais cette И capacité. я признаюсь эту благодать Божью. Voilà pourquoi j'apporte Вот почему я принес mon action, mon offrande Maillot. d'action de grâce приношение, pour dire merci. чтобы сказать Богу спасибо. Tout ce qui est à l'intérieur ne sera pas suffisant pour lui dire Все, merci. что внутри, не будет достаточным, чтобы сказать Богу спасибо. Mais l'action de grâce continue dans le cœur, Но мое благодарение продолжается внутри моего dans сердца, ma fidélité, в моей верности, dans ma manière de faire confiance à Dieu, через то, как я доверяюсь dans Ему, ma manière de le servir, через то, как я служу dans Ему, mon temps que je donne, через то, как я Ему parce посвящаю que мое je lui время, fais confiance. когда я Ему доверяю. Il n'y a que lui seul. Только Он, Il n'y a que lui seul. только Он. Amen. Аминь. Amen. Ton action de grâce, on va prier. Ты можешь принести Аллилуйя. твое приношение, и мы будем молиться. Alléluia. Аллилуйя. Vous avez également la possibilité, vous qui nous suivez en ligne, d'envoyer votre action de grâce ou bien faire votre offrande en ligne. Все те, которые онлайн смотрят или потом посмотрят, у вас также есть возможность подключиться с нами и отправить свои пожертвования, свои приношения десятины через Interact или PayPal. Ne manque jamais cette possibilité de faire une action de grâce. По поводу нашего PayPal или Interact, вы можете найти эти данные на нашей странице «Слово Жизнь Монреаля». Послушай, никогда не пропускай возможность принести Богу жертву. Je pense que cette parole avec ton action de grâce ton action de grâce avec la parole que tu as reçue va déclencher quelque chose dans ta vie. Я уверен, что то слово, которое ты принял, и твое приношение, они спровоцируют чудо в твоей жизни. Je ne sais pas qu'est-ce que tu traverses. Я не знаю, через что ты проходишь. Je ne sais pas qu'est-ce que tu as traversé. Я не знаю, что ты уже прошел. Mais je peux te dire, Я могу тебе сказать, Dieu est fidèle. Бог верен. Dieu est fidèle.
bog verni. Même quand tu ne vois pas. Daje kada tini chobone Je t'ai vidish. pris un exemple. Ya chibi fsal première. À minuit, Zanje kagda rovna pol noche. pendant que c'est la nuit, Kagda noche. c'est un autre jour. Eta i piervu sekundu eta uje drugoj dzień. C'est juste quelque temps, Eta prosta kakoita vremia. tu vois le jour. Ti eta zametish. Mais le jour avait déjà No commencé. dzień uje novi dzień uje nachels. Pendant que c'était encore le noir. Eta shimila timna ta pol no timin. Et pourtant, c'est un autre jour. Eta uje novi dzień. C'est ce qui se passe dans ta vie Eta et tosho dans ma vie. prasko tvaye juz maye juz. Que le Seigneur vous bénisse. Pus bovas blaga savit. Papa, nous te remercions. Papa chkami blaga darim tibia. Nous te remercions pour tout un chacun No blaga darim ya blaga darim každama. qui a donné son action de grâce, Katuri dal svoyo prinasheni. qui a eu la possibilité de le donner, Katuri email vasmoj eta da. qui l'a fait également en ligne. Nous demandons que tu Katuri bénisses, eta zil online. tu bénisses tous tes enfants. Tout ce que nous avons apporté aujourd'hui, Papa, c'est l'expression de nos remerciements vers toi. C'est notre reconnaissance pour tout ce que tu fais pour nous. Papa, continue à agir encore dans nos vies. Et bénis également tes enfants qui ont voulu donner mais qui n'ont pas eu la capacité et la possibilité de le faire aujourd'hui. Toi qui vois les cœurs de tout un chacun, bénis-les. Bénis mon frère et ma soeur qui est dans la salle. Bénis mon frère et ma soeur qui est en ligne. Bénis nos familles. Bénis nos enfants. Bénis nos vies. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Que le Seigneur nous bénisse. Gloire à Dieu. Alléluia. Slava Bogu. Alléluia. Alléluia. Et Nacha Sabrani Chuniza Conchilas. Charlemagne, on change de rôle. Ruslan, включи просто микрофон, пожалуйста. Включи микрофон. Включи ему микрофон. Хорошо. Charlemagne. Nash Sabrani Zakonche. Frère Martin. Brat Martin. Ok. Ok. Attends. Я просто хотел сказать спасибо за нашего брата Мартина. Je voudrais dire un grand merci pour notre frère Martin. За то слово, которое он делился в прошлый раз. Pour la parole qu'il a partagée avec nous le dimanche На passé. самом деле это было большим благословением. En réalité, c'était une grande Знаете, я bénédiction. просто сегодня не знаю почему, просто есть на сердце желание ободрить его. Je ne sais pas pourquoi seulement aujourd'hui il y a à cœur de l'encourager. Знаете, это не просто, Vous savez, c'est pas simple как сказать, быть в той церкви, где в основном все от тебя каким-то образом отличаются. soit dans une église là où la majorité n'est pas comme toi. Их двое. Et ils sont deux. Это брат Мартин Il y a le frère Martin и есть наш брат Гийом, но его здесь нету сейчас. et un autre frère aussi Guillaume qui n'est pas aujourd'hui parmi nous. Знаете, это не просто, потому что я знаю, что иногда они переживают. Je sais, c'est pas facile, mais je sais parfois dans le cœur, parfois il y a des attentes aussi quelque part. Я сам был в такой церкви. Moi-même aussi, j'étais dans ce genre d'église. Это было не в большом городе, это было еще в деревне. C'était pas dans une grande ville, mais c'était dans un village. И где я был членом церкви. Et là où j'étais un membre de Я l'église. не был единственным темнокожим в церкви. Je n'étais pas le seul Africain dans l'église. Я был единственным темнокожим в деревне. J'étais le seul Africain dans tout le village. Donc, это не просто. Et c'était pas facile. Это не просто. C'était pas facile. Поэтому пусть Бог благословит тебя, брат. Voilà, que le Seigneur te bénisse, mon frère. Мы рады. Nous sommes Что très ты можешь contents делиться словом с нами. que tu as pu partager la parole avec nous et servir avec nous par la parole. Аминь. Amen. Давайте просто благословим их. Et nous allons les bénir. И пусть через них, Au travers через d'eux, то, что мы благословим их, et la fête que nous les они будут bénissons, верою, через которую другие тоже придут к тебе. et ça, par la foi, d'autres viendront au travers d'eux. Аминь. Amen. Через него À travers de и lui через Гийома. et au travers de Guillaume. Конечно, мы африканцы, мы здесь больше. Et bien sûr que nous sommes, il y a Нас plus трое. d'Africains. Nous sommes trois. Их двое. Eux, ils sont deux. Поэтому нас трое, мы благословим двоих. Nous sommes trois, nous bénissons deux. Аминь. Amen. А кроме того, что мы африканцы, À part que nous sommes des мы Africains, афро-русскоговорящие. nous sommes aussi des afro-rusophones. Аминь. Поэтому мы все встаем, Et nous tous nous mettons и мы debout будем молиться за Québec. et nous allons prier pour le Québec. Аминь. Amen. Мы все молимся за Québec. Nous tous nous prions просто pour le Гийом Québec. нету. Но жена Гийома, сюда, пожалуйста. La Ты за femme de Гийома Guillaume, будешь viens стоять. ici. Ты жена Гийома, стань здесь. Tu es la femme de Guillaume, viens ici.
No, što ljudi ne tak ni pravi naponjali, pa za žena Martina вставай сюда тоже, пожалуйста. Et pour que les gens comprennent correctement, la femme de Martin vient à côté. Я получу по голове. Да. Mon frère, viens, papa. Et наш брат, приходите, пожалуйста. Они, знаете, они служат здесь. Вы видели нашего брата, тоже Vous служит. savez, ils servent ici. Vous avez vu notre frère en train de servir également. Поймите одно. Comprenez une chose. Да, мы все большинство иммигранты, да? Nous sommes tous pour la majorité des immigrants. И можем сказать, надо молиться за всех иммигрантов. On Да. peut dire qu'on peut prier pour tous les Но immigrants. поймите, что наша церковь, она русскоязычная. Comprenez que notre église est russophone. Понимаете? Vous Поэтому comprenez? они как бы, в кавычках, иммигранты, вот где-то, иммигранты в нашей церкви. En quelque part, ils sont des immigrants dans notre église. Но это в кавычках. Mais c'est entre Мы parenthèses. все дети Божьи. Nous sommes tous Мы les одна enfants de Dieu. семья. Nous sommes une Мы seule famille. христиане все вместе. Nous sommes tous des chrétiens. Мы просто можем, мы хотим просто поддержать их. Nous voulons juste les soutenir. Амин. Amen. Потому что это нелегко, я вам говорю. Parce que c'est pas facile, je vous le dis. Когда какие-то шутки говорят, ты не понимаешь, какие шутки они говорят. Et quand il y a des anecdotes, toi tu comprends pas de quoi on a parlé pour rire. Мы общаемся, ну, люди с радостью хотели бы с тобой пообщаться, но вот, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Et nous, on se parle, on communique. Les gens veulent également partager avec vous, mais à cause de la barrière de la langue, ils sont vraiment un peu limités. Сейчас я на русском говорю, хорошо, но когда я начал эту церковь, я на русском не говорил. Et quand maintenant là je parle en russe, c'est bon, mais quand j'avais commencé à aller dans l'église dont je vous ai parlé, je parlais pas russe. Поэтому это были очень какие-то слова, которые я знал. Мы там и ногами, и руками, всем только чем могли говорили. Et là-bas, il y avait des paroles, j'avais juste quelques paroles, je pouvais m'expliquer en montrant les doigts, les pieds, et j'utilisais tout pour m'exprimer. Поэтому, когда я их вижу, Voilà pourquoi je les vois. когда я их вижу, Адам, Quand je vois Adam, Гийома нету, только жена Гийома есть, Лена. je ne vois pas прекрасная Guillaume, je Лена. vois sa femme Lena, Но Мартин, своей женой рядом, Ольга. Martin, sa femme, ils sont là. Мы хотим сказать, слава Богу, что мы вместе. Nous voulons dire gloire à Dieu que nous sommes ensemble. Это наша церковь, C'est notre это église, наш дом. c'est notre maison. Даже когда какие-то моменты вы не очень услышали, переводчик не был, переводчик сочинул, хорошо. Même s'il y a des moments On que est vous n'avez pas сегодня, compris parce или que там всё. Но ничего страшного. le traducteur a dormi ou bien Знаете, il мне a нравится, manqué. когда они приходят, даже переводчика нету, рядом сидит жена, и они просто улыбаются. Et moi, j'aime quand ils viennent, même quand le traducteur n'est pas là, les frères s'assoient, ils sourient avec leur femme. И они улыбаются с проповедником, улыбаются, они как бы в духе понимают. Ils sont quand même actifs quand il y a la prédication, ils le comprennent dans la foi, en esprit. Честно, ну, En réalité. спасибо вам за это. Un grand Вся merci слава pour ça. Господи, конечно, но спасибо за ваше решение. Gloire à быть Dieu. частью церкви Святого Сердца. Merci Давайте du fait просим свои руки, будем que молиться за on них. va les temps nos mains pour prier. pour eux. Аллилуйя, Господь. Alléluia, Seigneur. Денис, пожалуйста. Господи, мы благодарим Тебя за наших братьев и Seigneur, nous сестер. te remercions pour nos frères. Мы благодарим Тебя за то, что Ты вложил в них. Nous te remercions pour ce que tu as mis en eux. Благодарим Тебя за Твою любовь к ним. Nous te remercions pour ton amour envers Ту eux, благодать, которую Ты дал им. la grâce que tu leur as donnée. Благодарим Тебя за то, что мы рядом, мы вместе служим. Nous te remercions du fait que nous sommes ensemble, nous servons ensemble, Мы ценим их. nous le valorisons И мы просим, пусть Твоя благодать еще больше множится к ним. et nous demandons à que ta grâce te multiplie encore envers eux, Даруй им терпение, милости. que leur donne la patience, que leur donne une grâce particulière, Сопровождай их во всякое время. que tu les accompagnes en tout temps Да будут они двигаться в Твоей воле, et qu'ils puissent marcher toujours dans ta volonté исполняя Твой план для своей жизни et qu'ils puissent accomplir ton plan pour leur vie и принося плод Тебе et qu'ils puissent donner beaucoup de fruits pour toi во всяком деле благом. dans tous les bonnes œuvres А мы благословляем их, et nous les bénissons покрываем их Твоей благодатью, Твоей любовью et nous le couvrons par ton amour et par ta faveur, ta grâce. и воздаем Тебе всю славу за Et них. nous te donnons toute la gloire pour eux. Спасибо Тебе, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Будь ближе к ним, Sois и пусть они будут ближе к Тебе. et qu'ils soient proches de toi. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. И слава Богу, мы также Благодарю. благословим наших именинников. Nous bénissons Пожалуйста, можете également пройти. nos frères et ceux qui Кто avaient leur именинник, у кого anniversaire. именинник, оставайтесь, мы за вас помолимся. Et Ольга, ceux qui оставайся. avaient l'anniversaire, nous leur demandons de rester, on va prier pour eux. Мы помолимся за них. Nous allons prier Именинник, pour eux. где Ceux qui ont eu leur второй наш, anniversaire la semaine passée, где Непалина, Лиза, у нее день рождения было. Lisa, elle avait son anniversaire.
Et Lisa et notre sœur aujourd'hui qu'ils ont leur anniversaire. Et nous allons étendre notre main vers eux et puis nous allons prier pour eux. Господь, мы благодарим, давайте просто все прострем. Nous allons tous étendre nos mains. Потому что написано, то, что Бог благословит, то, что мы благословляем, Бог Et благословляет. parce qu'il est écrit ce que nous bénissons, Dieu bénit. И, Господь, мы благодарим Тебя, Господь, за наших сестер и за именинников, которые сегодня нету. Seigneur, nous te remercions pour nos sœurs et pour ceux qui ont leur anniversaire qui ne sont pas là. Но мы действительно верим в силу благословения. Et nous croyons à la puissance de la bénédiction. Когда мы с верой посылаем Et quand nous envoyons Твое Слово, ta parole, мы провозглашаем над их жизнью, nous déclarons sur leur vie что они благословенны qu'ils sont bénis во всяком деле рук своих. dans toutes les œuvres de leurs mains. И Ты имеешь свой благословенный план для их жизни. Et tu as eu un plan merveilleux de bénédiction pour leur Потому что vie. Твое благословение, Parce que ta bénédiction, оно обогащает elle enrichit и никогда не приносит разочарования. et n'amène jamais la déception. И пусть Твое благословение, Et que ta оно bénédiction будет в их жизни. soit dans leur Во vie. имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Merci, je vous bénis. Je vous bénis. Que le Seigneur vous bénisse. Asseyez-vous. Slava Bogu, Amen. Gloire à Dieu. Et Amen. pajolsta pakani uhadithi mimojem Pardon, ne partez pas. blagaslem sekatri online na Nous bénissons chisabani tous online ceux za qui sont en conscious ligne. molim sa za sekatri online Nous prions pour pus tous ceux qui sont blagadat en ligne. boje pribudet sa simna mi yes padarki dla vas pajolsta vot vam padarki pajolsta studi Il y a- blagaslem vas pus blagadat gos va dans cheval sakrista lubov bogatsa et abshir se toi du ko sa seminami. Que l'amour de Dieu, du Père, du Fils et du Saint-Esprit soit avec nous. Amen. Amen. Smiran bojim. Avec la paix du Christ. Amen.